мы приступаем к выполнению нашей программы. У нас достаточно насыщенная программа. И первым я приглашаю Итай Гур-Арье из Израиля. Итай представит сам себя. Я позволю не зачитывать то место, где он работает, но так или иначе Итай у нас руководит центром лечения боли медицинского центра Шиба в Тель-ха-Шомер. Микрофон. Thank you very much for inviting me. I think it's a great honor being here. Большое спасибо Оргкомитету за приглашение. Для меня большая честь принимать участие в конференции. My name is Itai Gur-Arье. I'm a doctor mainly for pain. I'm head of the pain institute in Telь-ха-Шомер and Шиба. I did my training in Bet Israel in Boston, part of the Harvard program, and was the president of the Israeli Pain Society. And in the last 20 years, I'm the head of the Pain Institute in Telь-ха-Шомер. Доктор Гур-Арье последние 20 лет руководит центром клиники боли в медицинском центре Шиба, Тель-ха-Шомер, одна из самых крупных клиник на Ближнем Востоке. Последние 20 лет руководит этой клиникой, проходил специализацию по анестезиологии и лечению боли в Гарварде. Okay, so this lecture will be mainly on the hypersensitization phenomena in neuropathic pain and in pain in general. The understanding of the reasons and the way that hypersensitization happens during pain is very crucial to the treatment of pain. Основная тема этой лекции – это механизмы боли, механизмы соматической боли, механизмы нейропатической боли и в первую очередь гиперсенситизация и ее механизмы, потому что понимание этих механизмов – это основа понимания боли и ее лечения. Understanding this mechanism helps us to understand how we can treat the pain and what can we do for the future in order to treat it even better. Соответственно, понимание механизмов позволяет нам понимать, что мы можем сделать для боли для конкретного пациента в настоящее время и в будущем. As we can see in this example of a person with herpes zoster, this is not really the problem. The problem is mainly the post-herpes after. В данном случае вы видите картинку, фотографию пациента с острой герпетической инфекцией. На самом деле проблема это не для нас, во всяком случае, проблема это не сама инфекция, проблема это то, что произойдет после нее. Постгерпетическая невралгия, постгерпетическая боль. So if we look at this graph, so basically it explains what is hyperalgesia and what is allodynia. Когда мы смотрим на этот график, в общем-то, мы можем понять, что такое гипералгезия, что такое аллодиния и в чем их разница. And basically, allodynia, hyperalgesia, is a type of hypersensitization phenomena that happens in nerves. And the question is, why does it happen? Why do we have this hypersensitization? Of course, people that have hypersensitization and have pain, they don't think it's a good thing to happen. But why is the body even trying to do that? That's the important and the interesting question that we can ask. Оба этих феномена, и гипералгезия, и аллодиния, это проявление гиперсенситизации. Есть разные типы гиперсенситизации, разные механизмы гиперсенситизации. И очень интересно понять, почему это происходит, почему организм самостоятельно вызывает и формирует эти процессы. So, if we're looking at this graph that basically summarizes all the lecture, what it shows us is the pathway of pain and what happened along this axis and the effect of pain. Когда вы смотрите на этот график, по большому счету, эта картинка суммирует всю данную лекцию и показывает те направления, те каналы, по которым сигналы боли проходят с периферии в центре боли, в мозг. So if we are looking on the pain axis, people who are not dealing with pain, and most of you are treating pain, so you do understand that. Most people think, well, there is a big damage, there will be a big pain.
Большинство из вас, в общем-то, понимают и знают, что такое боль и лечат боль, поэтому для вас понятно, что происходит. Но люди, не имеющие достаточно опыта в лечении пациентов с болью, зачастую считают, что чем больше повреждения периферическое, тем больше боль. The opposite, if there is a little pain, then there will be a little damage to the periphery, then there will be little pain. И, соответственно, если повреждения меньше, то и боль будет меньше. But we are that, although and all of you that are dealing with pain, we know that this is not the case. The case is very different. One times you have pain, the damage is the same, and the pain and the suffering of the patient is increased, or the opposite. And for example, we know, like for cases for like soldiers that are wounded during battle, and they don't feel anything until they get to their base. So what is the mechanism that stops pain, and even severe pain, like pain from shooting and being wounded, that does not increase their pain? Но зачастую процессы могут быть абсолютно обратные. То есть повреждение минимальное может вызывать очень сильную болевую реакцию, и наоборот, очень тяжелые повреждения быть практически безболезненными. Зачастую это видно во время боевых действий, когда солдат получает травму или ранение, и, в общем-то, даже не обращает на это внимания и продолжает участвовать в боевых действиях до их окончания, и только тогда обращает внимание на повреждения. Or on the opposite side, like we have patients with fibromyalgia that basically we don't see any damage on any level of their physiological system, and those patients suffer from severe pain, at least in their head. They cannot do anything, which means, and if we believe them that they really suffer from pain, we should expect that there is some degree of hypersensitization along the system. И, соответственно, абсолютно противоположный пример – это пациенты с фибромиалгией, у которых мы актуально не находим какого-либо органического повреждения, но при этом присутствует болевой синдром, и очень выраженный, очень сильный болевой синдром. So if we looking at all of that, we should ask ourselves, why is this regulation of hypersensitization or hyposensitization happens in the body? And the answer to that is this is the most important things that the body can do. Pain is a warning sign. It's like an alarm that tells us when there is risk to the body, risk to the periphery, risk to the organism. Соответственно, очень важно понимать и знать, из-за чего это все происходит. Почему возникает этот интересный феномен? Почему организм формирует этот феномен? Поскольку боль – это потенциальный сигнал того, что происходит повреждение тканей, повреждение органа, повреждение тканей в организме. We know that, for example, like in Israel, we have a tribe of Bedouins that some of the kids are born without any sensation of pain. And the first you hear about it, you think, wow, great, they don't have pain, they have like a great life. Those kids usually doesn't pass the age of 12. They die before that. And the reason why they die is because there is no warning sign. If they have appendicitis, they don't know about it. If they step on a nail, they don't know about it. You have to extract their teeth when they are babies because they will chew their finger. It's because they don't feel the pain. They will drink hot water and get burns, and we will never feel about it. So we understand that mechanism. We understand that the mechanism is such that it's very important to the body that you will feel pain. Есть фамильная мутация у бедуинов в Израиле, когда дети рождаются без чувствительности к боли. Такие мутации описаны не только в Израиле, но вот как один из примеров. Так вот, эти дети, рождающиеся без чувствительности, с нечувствительностью к боли, они, как правило, не переходят возраст 12 лет и погибают от различных травм. То есть, простой пример. Развитие аппендицита, они не чувствуют боли, все это прогрессирует до перитонита и до тяжелых осложнений. Самый простой зуб, кариес, зуб переходит в абсцесс, периодонт и так далее. Это дети откусывают себе пальцы, это дети получают ожоги, эти дети травмируются. И большинство из них не переходит в возраст 12-летнего возраста. Соответственно, боль – это не только сигнал того, что происходит какой-то вред организму, но это еще и поведенческая ситуация, которая каким-то образом учит организм определенным вещам. So, if we have a neuropathic damage and suddenly part of our body does not transmit any sensation to the brain, as far as the brain is concerned, there is something missing. He cannot control and supervise some area of their body.
Отсутствие болевого сигнала или отсутствие какого-либо другого сигнала, приходящего в мозг, нарушает его работу. Мозг входит в состояние confused, то есть мозг не понимает, что происходит в тот момент, когда он не получает информацию с периферии, в том числе болевую. So the brain, what it does is trying to increase the input from the area that now is missing because of the neuropathic damage, because of the neuron damage. И таким образом, для того, чтобы каким-то образом скорректировать работу мозга, организм вынужден усиливать, резко усиливать сигнальный инпут с периферии. And this is what the hypersensitization is all about. It's the normal reaction to the body to try to increase the output or that comes from the periphery and to bring it to the brain so it can control better. When it goes wrong, then we have neuropathic pain. Соответственно, гиперсенситизация – это абсолютно нормальный механизм организма на определенное повреждение, на определенные процессы, которые в нем происходят. И лишь в определенных ситуациях, когда этот процесс усиливается чрезмерно, тогда это становится патологическим процессом, становится болью, нейропатической болью или какой-то другой. So basically, when we have a simple pain, like there is a damage, and we feel the pain, the acute pain, what happens is that the transmission is stay with a straight relationship to the size of the damage on the insult. В простом примере, есть повреждение, есть боль. Повреждение слабее, боль слабее. Повреждение сильнее, боль сильнее. Зависимость линейная. The only things that happen is inflammation, usually when there is a damage to the periphery. And this inflammation is basically the first mechanism that create hypersensitization in the periphery. We have a release of substance P, cytokinin, potassium, prostaglandin, free radicals, and all of that creating hypersensitivity in the tip of the nerves and the receptors in the periphery. Но в ряде ситуаций, таких как воспаление, периферическое воспаление, происходит высвобождение различных вазоактивных веществ, проинфламаторных веществ, веществ, повреждающих периферическое нервное окончание и вызывающих сенситизацию периферического нервного окончания и усиливающих инпут, усиливающих импульсацию. When we are talking about damage to the nerve itself and not to the periphery, what we see is increase in the transmission and the frequency of is amplified. Точно так же в ситуациях периферического повреждения нерва мы видим увеличение, резкое увеличение именно электрического сигнала в самом нерве. As a result of damage, or even if the nerve is being cut, what we can see is sprouting of new nerve roots that basically trying to compensate for the area that they missed, because now we don't have any information that come from that. And those sprouting is trying to correct whatever the damage is, and because it has a higher expression of sodium channels, what it does, it's increase once again the output that comes from the periphery going to the brain. Одни из базовых механизмов усиления этой импульсации – это попытка нерва регенерировать и восстановить нервные окончания, который приводит к тому, что возникает спрутинг, излишний спрутинг, увеличение, значительное увеличение, более необходимого ветвей нерва, и на самих ветвях резкое увеличение концентрации ионных натриевых каналов, которые, в общем-то, участвуют в формировании данного импульса. Соответственно, увеличение и арборизации, и самих ионных каналов приводит к геометрическому увеличению импульсации, инпута. One of the things that we don't really appreciate is the neurogenic inflammation. When there is an insult to the nerve doesn't only transmit antegrade, it also transmits retrograde, and as a result of that, it releases neuroinflammatory neuropeptide released to the periphery.
Другой механизм, который происходит, это если вы представите нерв как электрический провод, то повреждение нерва приводит к импульсации и ретроградной, и ортоградной. В итоге импульсация идет и в центральную нервную систему, и на периферии к нервному окончанию. И приводит к тому, что из нервного окончания начинают выделяться проинфламаторные цитокины, которые самостоятельно приводят к тому, что опять-таки нервное окончание становится сенситизированным и увеличивается input. And as a result of that, for example, if we have patients, for example, that have nerve root damage or nerve root lesion as a result of like disc, vertebral disc, we can see in the periphery that they have hypersensitivity in their foot, or we can see that there is some redness and some swelling and edema in the foot. And the result and the reason for that is this neuropeptide that are being released retrogradely. Один из простых, очень частых примеров того, что мы видим в клинике практически ежедневно, это пациенты с диском, с компрессией нервного корешка, с тяжелым болевым синдромом, который проявляется в том числе аллодинией, гиперэстезией именно в дистальной дистрибьюции корешка, в дистрибьюции нервных окончаний. Зачастую это сопровождается и автономными изменениями, такими как отек, покраснение, изменениями, которые, в общем-то, изменения воспалительные, вторичные к выбросу вазоактивных проинфламаторных цитокинов. And as a result of that, we have recruitment of other nerve roots above and below in the periphery, because the neuropeptide are increasing the hypersensitization of other ending of nerves, and also it happens also in the central spinal cord, but we will speak about that in a second. И в итоге процесс захватывает не только один сегмент, процесс может захватывать и несколько сегментов, и за счет гиперсенситизации центральной, за счет гиперсенситизации периферической, когда выброшенные цитокины, высвободившиеся цитокины раздражают не только те нервные окончания, из которых они вышли, но и рядом лежащие окончания, соответственно, вовлекая другие изначально интактные нервы в процесс воспаления и гиперсенситизации. We spoke until now about mainly the peripheral nerve system, the first order neurons, but those changes of hypersensitization also happen in the central nervous system, in the dorsal horn neurons. So the thing is that the release of neuropeptide, the go-antegrad, is reaching through the dorsal root ganglion and to the dorsal column, and as a result of that, creating the hypersensitization also in the central nervous system. Но если мы продолжим, так сказать, этот процесс, то нужно вспомнить, что существует в рефлекторной дуге первичный нейрон, вторичный нейрон. Опять-таки, если мы относимся к нерву как к электрическому кабелю, который может проводить электрический импульс и на периферию, и в центр, то тот же самый импульс после повреждения идет и в центр. И выделение того же самого нейромедиатора проинфламаторного происходит и в центральном синапсе. И с сенситизацией уже центральной, с сенситизацией уже второго secondary order neuron, второго нейрона в рефлекторной дуге. Also, I see that some people take pictures. I will leave the presentation on the computer. Everyone can make a copy of it. It's fine. So you Для тех, кто save you the thing. фотографирует, это не обязательно, потому что лекция останется здесь, можно попросить ее организаторов. Okay. Another things that increase the hypersensitization is the loss of the sensitization from the A-beta fiber, the one that passes sensation that are not painful. We know from the gate theory, or at least that's what we think that as a result of the gate theory, that light touch in light sensation close the nociceptive sensation, the C fiber sensation. Значит, в данной ситуации нужно вспомнить теорию ворот Уоллен-Мельзака о том, что существует, в общем-то, два разнонаправленных импута с small fibers и импута с large fibers. Проведение информации по large fibers, по толстым волокнам, может закрыть гейт и может предотвратить проведение болевых импульсов. Соответственно, наоборот, в той ситуации, когда проведение и input информации
информация, входящая по толстым волокнам, резко уменьшается за счет повреждения, за счет анестезии, за счет повреждения нерва. Соответственно, нацептивная импульсация резко усиливается. So if we, and as a result of that, the wide dynamic range neurons start to work. And those ones that usually are transmitting sensation become transmitting also pain. And that's what increased the hypersensitization in that level. В итоге происходит ситуация, при которой происходит гиперсенситизация интернейронов, WDR-нейроны, Wide Dynamic Range Neurons, которые находятся в spinal cord. И это приводит к тому, что даже та минимальная импульсация, которая продолжает проходить по толстым волокнам, она воспринимается этими нейронами не как соматическая импульсация, а как болевая. In the central part of the sensitization, we have a central reorganization. I will speak only briefly about that because this is not the main part of the lecture. But what we can see is that when we cut some of the fibers, like the C fiber that transmit the pain, what happens is that the A fiber, the A beta fiber, the larger fibers are transmitting from lamina 3 in the dorsal column into the lamina 2, which is a lamina that transmit pain. And then if you stimulate the area with the light touch, that will cause the brain to think that this is a painful stimulation because it's getting the stimulation from the second lamina. В итоге происходит процесс, похожий на то, о чем мы говорили на периферии, когда нерв пытается произвести арборизацию, увеличить свою чувствительную поверхность. То же самое происходит на уровне spinal cord, на уровне posterior horn, задних рогов спинного мозга, когда толстые волокна и нейроны с толстыми волокнами A-бета пытаются увеличить арборизацию, увеличить сенсорную и как афферентную, так и эфферентную поверхность, но это происходит за счет того, что они увеличивают арборизацию, и нервные окончания, которые должны были приходить, допустим, в ламину 3, они начинают приходить и в те ламины, в которые они обычно не должны приходить, такие как ламина 2 и ламина 1. А это именно те ламины, которые принимают информацию болевую. И, соответственно, это приводит к тому, что абсолютно обычная, нормальная соматическая импульсация начинает восприниматься спинным мозгом как болевая импульсация. And then the pain, the sensation which used to be like a sensory sensation become a painful sensation in the interpretation in the brain. Соответственно, мозг интерпретирует соматическую импульсацию как болевую. Just for completeness, one of the other things that happen is the adjoining of the sympathetic nerve chain into and connecting it to the somatic nerve chain. What we can see that the sympathetic nerves are connecting to the periphery of the damaged nerves and also into the dorsal root ganglion. And by doing so, they creating a kind of a bridge that will compensate for if there is a disruption in the nerve, which is a good thing because we can now have a bypass on the system. But all sympathetic discharge will increase the pain, and we can see that, for example, in complex regional pain syndrome and in other situations where this connection is increasing the pain. Если мы помним из анатомии, которую учили в институте, существует понятие как nervus nervorum, то есть нервы, нервирующие сами нервы и сосуды. Есть мелкие нервы, нервирующие нервные окончания, мелкие нервы, нервирующие сам нерв и сам нейрон. Эти нервы, как правило, их источник – это симпатическая нервная система. И в ситуациях, когда есть повреждение соматического нерва, зачастую симпатическая нервная система выступает мостом и начинает проводить ту информацию, которая должна была пройти по симпатическому нерву, соответственно, резко усиливая именно симпатический инпут, как центральный, так и периферический, и усиливая боль и болевую реакцию. Мы зачастую видим такие процессы при некоторых известных болевых синдромах, таких как Complex Regional Pain Syndrome, бывший РСД.
The other things that is important, that maybe give us an explanation. Sometimes we see patient with a severe spinal cord dissection. They have no way to move output from the periphery to the brain, and still those patients still have pain. For example, when their bladder is full, or when you press on their legs, though there is really no sensation, and the spinal cord is completely resected. And the theory is that those sympathetic change that goes outside of the spinal column does create a bridge and transfer the pain from the periphery to the brain. Другой пример такой реорганизации, когда симпатическая система берет на себя функцию соматической, это пациенты с полной трансекцией спинного мозга, с параплегией, с полной анестезией ниже уровня повреждения, которые зачастую испытывают боли в спине, которые зачастую испытывают боли в мочевом пузыре при его наполнении и различные другие неспецифические болевые ощущения. Объяснение подобным ощущениям на сегодняшний день – это вот этот вот мост, созданный симпатической нервной системой, которая пытается каким-то образом компенсировать отсутствие соматической импульсации. Okay, so now when we finish, like to say the main hypersensitization process that happens in the body and increase the pain, we will start looking at the treatment, and the way we will treatments is like along the pain axis. We will say how we're treating in the periphery and all the way up to the brain. Соответственно, когда мы смотрим на всю вот эту линейку различных механизмов периферических и центральных, есть определенные станции, на которые мы можем воздействовать фармакологически или каким-то другим образом, соответственно, уменьшая боль и помогая пациенту. So we can see that from the area where the damage is created, the transduction to the transmission, to the modulation that happened along the spinal cord and the dorsal root ganglion, and to the perception in the brain, and the emotion that happens in the brain. Мы можем пытаться повлиять на боль в области повреждения, мы можем попытаться повлиять на боль в области проведения, на уровне нерва, на уровне заднего корешка, на уровне спинного мозга, на уровне модуляции, на уровне ствола мозга, на уровне мозга самого, на уровне эмоций, на уровне ощущения боли. And remembering this, that will help us to, when we think about a specific patient, where can we interfere in this hypersensitization pain? И, соответственно, пытаться понять, где мы можем повлиять и на боль, и на саму боль, и на гиперсенситизацию. So I think that the main cause of pain in hypersensitization is inflammation. We don't think about it, but every damage that happens creates an inflammation. And we are, as pain doctors, and I am sure you the same, we're doing two things. We give the patient non-steroidal anti-inflammatory drugs, and the other thing we do, we're injecting steroids into this region in order to prevent the inflammation. Один из вариантов сценария, один из вариантов понимания боли и гиперсенситизации – это возникновение воспалительной реакции. В итоге это приводит к тому, что самый первый шаг и самый распространенный шаг в данной ситуации – это использование противовоспалительных препаратов и использование стероидов локальное или системное. Since it's one of the basic relationship, we would not increase the speech about this part of the inflammation treatment, but instead we will speak about other things we can do. So one of the things we can do is block the transmission. One of the way to block the transmission or block the sensitization of the peripheral nerve sprouts is by using local anesthetics, and we do have those now in the form of lidoderm, which is basically a lidocaine that we are placing over the allodenic area and numbing the skin, so the pain will not even create it and will go up. Соответственно, если мы попытаемся повлиять на боль на всех или на основных вот этих станциях, на которых это возможно, первая станция – это периферическая станция. А на периферии то, что мы можем сделать, это использование локальных анестетиков, таких как лидокаин, в жидком виде, в инъекционном виде, либо в виде вот таких наклеек, которые, собственно говоря, блокируют боль в зародыше на уровне рецептора, на уровне нервного окончания.
Another way to block some of the pain, especially the allodynic pain, because we know that it's created by the substance P, which is reacting for capsaicin. We can use different drugs that has capsaicin and basically depleting the substance P from the end of nerves, and by doing so, reducing the pain of the heat. Lately, it's already a few years, we have the Quatenza, which is basically 8% of capsaicin, which is about 100 to 1,000 times stronger than most of the emulsion that we place on the skin. And because we apply this only for 1 hour, it can kill the nerve, the C fibers, because it's so strong that it kills them, and then it can give between 2 to 4 months of pain relief from 1 hour of application. Not always successful, according to our experience, Vadim's and mine, but at least this is the theory that relates to. Другой вариант периферического лечения – это использование антагонистов для проинфламаторных цитокинов, таких как substance P. Одно из известных веществ, которое вызывает деплицию substance P, это капсаицин, который содержится в красном перце, в красном чилийском перце. И с фармакологической точки зрения капсаицин существует в виде кремов различной концентрации, и которые вызывают деплицию и уменьшение количества substance P на периферии, уменьшая болевую импульсацию, уменьшая боль. Опять-таки капсаицин существует и в виде наклейки под названием Quatenza, в которой капсаицин находится в концентрации 8%. Это очень высокая концентрация, которая вызывает не только деплицию substance P, но и повреждение, локальное повреждение самих нервных окончаний, вызывая анестезию или анальгезию в этой области на довольно продолжительный промежуток времени, как месяц, 2, 3. Опять-таки, это не панацея во всех ситуациях. В общем-то, по нашему опыту эффект, скажем так, мягко говоря, ограничен, но он есть и механизм работает. Да. Okay, I like those, as you can see, all kind of application that shows it. But what it shows here is where one of the major area of gating. This is one of the places where the hypersensitization or desensitization happen, and this is in the dorsal column of the spinal cord and the dorsal root ganglion. Следующая станция, на которую мы можем пытаться воздействовать, это спинной мозг. Это задние рога спинного мозга и сам спинной мозг, проводящие пути. Потому что именно здесь происходит работа того самого описанного воротного механизма. The thing that increased the hypersensitization is usually glutamate and substance P that we just spoke about, the effect of that. And we have on the other side things that reduce this stimulation, which is GABA, glycine, endocannabinoids, endorphins, monoamines, and neurosteroids. Как, в общем-то, во многих областях медицины есть химические вещества, которые усиливают импульсацию, усиливают гиперсенситизацию, усиливают болевую чувствительность. Эти вещества, которые могут ее уменьшать на локальном сегментарном уровне спинного мозга, такие как ГАБА, глицин, эндоканнабиоиды, эндорфины и так далее. So, if we're looking now on the nerve, how does exactly it happens? So what we can see, we remember the time that we were in medical school, and we learned that the membrane potential is the things that governs the transmission along the nerves. Происходит это все на молекулярном уровне, на поверхности клеточной нейрональной мембраны за счет изменения разницы потенциалов. And those are controlled by channels that introduce sodium, potassium, protein, chlorine, and calcium when we're talking about nerve ending. Опять-таки есть классические ионы, которые вызывают или стимуляцию, или блокаду ионных каналов, то есть натриевые каналы, кальциевые каналы, калиевые, хлор и так далее. So, and those what created is this phenomena. So if in the normal, I jumped. So if we're looking here, the normal membrane potential is around minus 70 millivolts.
Стандартный трансмембранный потенциал равен примерно минус 70 милливольт. And when it's increased to 55 millivolts, that's basically the gate threshold, and then we have an action potential. В тот момент, когда он увеличивается до минус 55, он доходит до порогового уровня и происходит возникновение активного потенциала. As a result of hypersensitization and changes in the channels that produce sodium and potassium and calcium, what happened is that the membrane action potential becomes from 70, the resting potential from 70 becomes closer to the effect of the gate threshold. Изменение концентрации ионов, изменение конфигурации ионных каналов приводит к тому, что resting potential, что потенциал покоя мембраны меняется, и он становится очень близким к пороговому потенциалу. And as a result of that, even little oscillation or even slight stimulation will create an action potential, and that's why in neuropathic pain we have those spontaneous pain that happens and those paresthesia that happens. Как результат, минимальные изменения в концентрации ионов приводят к возникновению активного потенциала. И в клинике это проявляется в виде различных парестезий у пациентов с повреждением нерва. So, how can we treat those things? So one of the drugs that was used, and in some places are still used, I think here it's still using, the fluperitin, is an example for that. When we have a stimulation of pain all the time, the phosphorus ion is connected to the NMDA receptor. As a result of that, it release the magnesium that is usually blocking the canal, and as a result of that, it allows the calcium to go inside the postsynaptic neuron, and as a result of that, increase the action potential, the resting potential of the membrane. Другой механизм при постоянной болевой стимуляции происходит фосфориляция NMDA рецепторов и кальциевых каналов, что приводит к высвобождению магнезия и открытию этих каналов с входом бесконтрольным кальция в нервные окончания. Вход кальция в нервные окончания бесконтрольный приводит к изменению мембранного потенциала и опять-таки активации всей этой системы. And as a result of that, the glutamate can attach to the AMPA receptors and increase the pain that is being transmitted from here up to the brain. В первую очередь активация глютаматергической системы, AMPA рецептор со связью с глютаматом, освобождением его, активацией постсинаптической мембраны. So drugs, for example, like fluperitin, what it does, it's open the Gierk canal. The Gierk canal is the canal that allows actively take out potassium from inside the postsynaptic neuron and remove them and take them out, and by doing so, reducing the resting potential of the membrane. Как опять-таки пример фармакологического влияния на данный процесс – это препарат флюпертин, катадолон, который присоединяется к ионным каналам под названием ГИРК, вызывая открытие этих каналов и выход катионов калия, что приводит к нормализации трансмембранного потенциала. And as a result of that, stopping the hypersensitization or at least reducing it. И несмотря на то, что произошел обмен ионами, трансмембранный потенциал сохранился и остался на нормальном уровне, и в итоге мы получили снижение болевой импульсации. I don't know what happened here in Russia, but in Israel we stopped using this drug because of severe liver dysfunction. В Израиле в последние годы использование флупертина прекращено в связи с опасностью, в связи с гепатотоксичностью. Okay, the next thing we're going to speak about is this channel, the one that is descending neuroepinephrine and serotonin pathways. Why is that important, and what does affect the picture of pain? Sorry, I've jumped on myself. It's what we're going to speak now is basically about the calcium channel, which is happening in the back. So. Окей, следующий момент, который мы проговорим, это кальциевые каналы. So in the calcium channel, what we can see that when we created experimental nerve damage, something happens.
we see that the alpha-2 delta protein is the size of the amount of it increase in the area of the dorsal root ganglion and in the area of the dorsal columns. При повреждении, экспериментальном повреждении периферического нейрона происходит резкое увеличение концентрации альфа-2-дельта-протеина в CNS, в CSF, в ликворе и в нейроне. So basically this is it. This part is like the one that is increasing, and what it does, it's open the calcium channel to transfer more calcium into the presynaptic area. Альфа-дельта-2 протеин, белок альфа-дельта-2 это часть кальциевого канала, который приводит к его открытию. Using drugs like pregabalin and gabapentin, they sit on this specific channel, and this is important because they affecting only the channels of the calcium, the nerve channels, and not all the calcium channel in the body. And as a result of that, they closing it and preventing from the calcium to go in, and by doing so, reducing the hypersensitization that is created by it. Интересно, что этот белок существует и присутствует только на определенных кальциевых каналах, именно тех, которые участвуют в процессе формирования болевой импульсации. При этом это открытие данного белка и данных каналов позволило создать новую группу препаратов, таких как прегабалин, габапентин, которые блокируют этот белок альфа-2-дельта, закрывая при этом кальциевый канал и предотвращая формирование патологической болевой импульсации. And we can see that this is a reduction, significant reduction, up to 20-30% of the pain in the short term and in the long term of clinical pain in patients that are receiving those drugs and have neuropathic pain. Клинические исследования достоверно показывают существенное снижение болевого синдрома у пациентов, использующих прегабалин, как в краткосрочной, так и в долгосрочной перспективе. One of the things that we have to understand about pain, it's a multifaceted. First, we have the nociception, then we have the pain sensation. We are translating as, oh, it's painful there. But the reason why patient comes to us, I'm sorry that it jumped, I didn't see that about the letters, but the reason why patient comes to us is to complain about suffering, not about pain. And though it sounds very similar, it is not similar. We can have pain without suffering, and we can have, of course, suffering without pain. But the things that brings patient to the doctor is the suffering that is created by the pain. And we usually as doctors are seeing only the last area, which is pain behavior, and we're trying to say something about pain from the pain behavior about the amount of the nociception, about the damage. Существует определенная классическая картинка, при которой повреждение, активация ноцицептора приводит к формированию боли, ощущения боли, боль приводит к страданию, страдание приводит к формированию, к изменению активности центральной нервной системы, сформированию так называемого болевого поведения. Пациент, как правило, приходит к врачу не из-за боли, он приходит к врачу из-за страдания. Врач при этом видит и ощущает, обследуя пациента и разговаривая с пациентом, врач видит болевое поведение, то есть последнюю станцию. Видя болевое поведение, наша задача понять уровень страдания, из уровня страдания понять те процессы, которые сформировали боль, и, понимая эти процессы, попытаться повлиять на ноцицепцию. Иногда это возможно, иногда нет. So, we'll just do this just to show, but basically this continuous pain creating depression. Now, we can look at it and say, oh, of course, patients that have pain are depressed because it hurts them. But I would like to contend that there is something else on top of that. Формируется определенный матрикс зависимости одних процессов от других, при которых боль вызывает депрессию, депрессия вызывает панику, паника вызывает боль, вызывает снова депрессию и так далее, так далее, так далее. Возникает замкнутый круг, когда одни процессы вызывают другие процессы. Зачастую эта система упрощается, когда начинают рассказывать о том, что, ну да, как бы у пациента болит, поэтому у него плохое настроение. Но на самом деле существуют определенные четкие механизмы, которые вызывают это.
what we can see is that in most patients that have chronic pain, we can see significant depressive symptoms. But what is interesting is that when looking at patients that have depression, we can see that they have a lot of pain symptoms. For example, patients that are admitted to emergency room, psychiatric emergency room for depression, usually 80% of them have already one chronic pain syndrome, and 75% of them have two chronic pain syndrome, which means that there is a strong connection between between chronic pain and depression. Прекрасно известно, что большое количество пациентов с хронической болью находятся в состоянии, имеют определенные депрессивные признаки или депрессивные расстройства. С другой стороны, известно, что пациенты с депрессией зачастую имеют различные болевые синдромы. Известно также, что при поступлении в психиатрический стационар в приемном психиатрическом отделении пациенты с тяжелой депрессией, до 80% этих пациентов имеют как минимум один болевой хронический синдром, и более 70% этих пациентов имеют два хронических болевых синдрома. And if we can see that there is a lot of disease that are chronic pain disease that are related and usually appears with depression. For example, central sensitivity syndrome, IBS, which is irritable bowel syndrome, interstitial cystitis, fibromyalgia, PTSD, TMD, and more. All those symptoms, disease that we know that shows up are as a result of central sensitization and usually appears with a major depressive changes in those patients as well. Существует огромное количество хронических болевых синдромов, для которых описана ассоциация с тяжелой депрессией. So, why is that? The reason for that is this part now that we are getting to, which is the norepinephrine and serotonin pathways. What I'm trying to say is that when we have a depression and genetically or as other results, we have reduction in norepinephrine and serotonin in our brain, that will create depression, and this is known. But it's not doing only that. It's also taking one of the significant pathway that is depressing the output that comes from the periphery and goes to the brain. And if we lack this serotonin and norepinephrine, we see more pain syndrome. Соответственно, мы говорим уже об анатомии и физиологии. Существуют нисходящие пути в центральной нервной системе, основная задача которых подавление болевой импульсации. Основными нейромедиаторами этой системы являются норепинефрин и серотонин. Соответственно, в ситуациях, когда существует относительный и абсолютный недостаток норепинефрина либо серотонина, это приводит к формированию и усилению хронических болевых синдромов. Just as a curiosity, the reason why we American using epinephrine and I'm sure in Russia and Israel we use noradrenaline and not norepinephrine is the reason that in America someone took the name adrenaline and make it a brand name, so people cannot use it. Only this company can use the adrenaline, and that's why the American use it as a norepinephrine versus noradrenaline that we use here. Простой пример не связан в виде шутки о том, что в обществе зачастую фармакологические компании дают своим препаратам названия физиологические, соответственно, просто получают ситуации, при которых, допустим, одни страны используют норепинефрин, другие страны используют норадреналин. Это, в общем-то, связано не с чем-то объективным, а просто с прихотями фармакологических компаний. The other thing that is, so I think this is what happened like in when we are talking about patients that have mood disturbance, but also the opposite happens. When we do have neuropathic pain, as order to increase the hypersensitization, the body reduced the amount of norepinephrine and of serotonin, and as a result of that, creating not just like hypersensitization in the pain pulse, is also increasing the reason for depression.
В определенных ситуациях при формировании гиперсенситизации происходит перерасход норепинефрина и серотонина. В итоге формируется относительная недостаточность этих веществ, которые, в общем-то, не могут объективно и не могут актуально подавлять гиперсенситизацию и подавлять болевую импульсацию. Соответственно, недостаточность этих веществ усиливает инпут болевой. So if we're looking in those channels that basically take the pain from the periphery to the brain, we see that they are being modified by serotonin and norepinephrine along, and by increasing the release of norepinephrine and serotonin, we can block the pain transferring to. Еще одна иллюстрация этого процесса. Высвобождение 5-HT и норепинефрина на периферии может блокировать проведение болевой импульсации. And this has happened by the new drugs, which is the SNRIs, the selective neuroepinephrine reuptake inhibitors, and they increase the amount of serotonin and norepinephrine in the space between the synapses, and by doing so, increasing the depression of the pain pulse from the periphery to the brain. Понимание этого процесса и физиология этого процесса привело к созданию новой группы препаратов, ингибиторы реаптейка норепинефрина и серотонина, такие как венлафоксин, долоксетин, увеличивая количество норепинефрина и серотонина в синаптической щели и приводя к тому, что как бы уменьшая недостаточность этих веществ и приводя к снижению болевой импульсации. And they are different from the SSRIs that do affect depression but don't affect pain as much, like Prozac and other drugs. And also they have less anticholinergic effect, and by doing so, when you compare them to the tricyclics, they are better because they have less side effects. Если мы сравниваем с другими антидепрессантами, такими как, например, SSRI, serotonin reuptake inhibitor, которые не влияют на уровень эпинефрина, и в клиническом профиле они не доказали свою эффективность по отношению к хроническим болевым синдромам, опять-таки мы можем сравнить SNRI с трицикликами, которые тоже прекрасные препараты и, в общем-то, относительно эффективные, но это относительно старые препараты, имеющие холинергические побочные эффекты, в то время как SNRIs, количество холинергических побочных эффектов значительно ниже. So, if we're looking at those drugs, we can see once again that they, over time, and it takes time, up to 4 weeks to 12 weeks until they affect, they decrease the pain in 20 to 30 to 40% of the time. Соответственно, этот процесс требует времени и накопления серотонина и норепинефрина в синаптической щели, поэтому, как правило, эффект не моментальный, эффект наступает после относительно длительного применения препарата. Через несколько недель мы видим достоверное снижение болевого синдрома в клинических исследованиях. And then we get to the opioids. So opioids is like going in and out of fashion over the years. We can see here that when, like 150 years ago, you used to give like opium to kids so they won't have toothaches or belly aches. And now in America, there is the opposite reaction. Now we're talking about opioid epidemic and people dying over it. And so the pendulum is swaying from side to side. Следующая группа препаратов, которую следует говорить, это опиаты. Использование опиатов напоминает эффект качелей, в которых сначала все приходит к тому, что опиаты даются чуть ли не детям от любого вида болей. И были такие периоды, когда продавались опиоидные сиропы и давались детям от болей в животе, от кашля, от чего угодно. Затем это приводит к
overuse, к увеличению, так сказать, ятрогенной наркомании и подобным процессам. Соответственно, использование этих препаратов постепенно и резко в каких-то ситуациях сокращается, и качели делают свой, так сказать, оборот в другую сторону. Проходит определенный период времени, опять-таки это возвращается сюда, потом туда и так далее. Поэтому модель качелей очень хорошо описывает отношение общества, отношение различных стран к опиатам. So it's important to understand that the only drugs that is very specific for pain is the opioid, and it's prevalent all along the axis, from the periphery to the brain. And that's the reason why opioids as a first solution is always working for pain compared to any other drugs that we can use. And if we look here, we can see that opioids affect already in the periphery. We don't think about it as a drug that will be given in the periphery, but we can give it as a directly into wounds. For example, there is an experiment where patient after knee surgery were injected 10 milligrams of morphine into the knee, into the joint, compared to giving them the morphine into their muscles somewhere else. And they saw that like it's almost double the time that the effect of the morphine was when it was injected into the knee versus into the muscles. Опиаты, в общем-то, единственный настоящий, условно говоря, препарат против боли или вещество против боли. И особенность опиатов в том, что они действуют на всех этажах и на всех станциях, о которых мы говорили, и на периферии, и на уровне нерва, и на уровне dorsal root ganglion, и на уровне спинного мозга, и на уровне проводящих путей, и на уровне ствола мозга, и на уровне коры мозга. Использование опиатов возможно, опять-таки, клиническое использование опиатов возможно, опять-таки, на всех этих этапах, включая даже периферию. Одно из исследований, проведенное, о котором говорил доктор Гур-Арье, это исследование acute pain, исследования у пациентов, которые были прооперированы на колене. В постоперационном периоде они получали опиаты либо внутриартикулярно, либо внутримышечно. И, в общем-то, эффект опиатов у пациентов, которые его получали интерартикулярно, был в 2 раза выше, чем у пациентов, которые получали опиаты внутримышечно. Also, we know that it's affecting the dorsal root ganglion and the dorsal root column and the dorsal columns. When we do epidural, when injecting morphine into the epidural space, we see that there is a significant reduction of pain, which is even stronger than the one that we'll give it IM or IV. We know that it's, for example, an epidural for a patient that needs to have labor. Adding fentanyl to the solution will affect directly on those area of the dorsal root ganglion and the dorsal column. А следующий этап, на который опиоиды воздействуют, это dorsal root ganglion, это задние рога спинного мозга. Практикующие анестезиологи это прекрасно знают. Введение опиатов интратекальное или эпидуральное значительно улучшают состояние пациента во время операции. Либо классическая эпидуральная блокада при родах, когда вводится не только local anesthetic, но и опиаты эпидурально. А эффективность интратекального эпидурального введения опиатов значительно выше, чем внутримышечного введения, например. Also, we know that there is a central effect on the brain in the periaqueductal gray. There is lots of opioid receptors that will prevent the pain and prevent the suffering. And we talked before that it's not the pain that bothers the patient, it's the suffering. And by giving opioids mainly to the brain, we reduce the suffering. And maybe that's the reason why we have so much junkies, because they need for their mental suffering and they're doing pre-medication with opioid. Наличие рецепторов к опиатам в периферической нервной системе и, в общем-то, частично в центральной нервной системе, это в dorsal root ganglion spine, приводит к тому, что клиническое использование опиатов снижает именно процессы боли и болевой чувствительности. Наличие большого количества опиоидных рецепторов в самом мозге, periaqueductal gray matter и другие участки мозга, приводит к тому, что
что опиаты в мозге влияют не только на трансдукцию и трансмиссию боли, но и уже и на suffering, на страдания. А как уже мы говорили о том, что страдание – это именно тот триггер, который приводит, как правило, пациента к врачу. И именно влияние опиатов на suffering, на страдания – одна из причин, в общем-то, ятрогенной наркомании, используя и misusing опиатов наркоманами. And then came this drug, the tramadol, or now tapentadol, which is, So if we're looking at those drugs, the tramadol and the tapentadol, they have a dual action between their cis forms and their trans form. One is affecting the mu receptors, and by doing so mimicking opioids, and the other one is basically doing the effect on the serotonin and norepinephrine, and by doing so mimicking the effect of the SNRIs. And by this combination, we decrease the effect of, by using them, we decrease the effect of the opioids, though we're getting that, and we are also working through the other mechanism, which is the neurotransmitters of norepinephrine and serotonin. Совершенно отдельная группа – это такие препараты, как тапентадол и трамадол. Препараты, имеющие двойную активность, двойное влияние, двойной механизм. Порядка 30% активности – это влияние на mu-рецептор, это связь с mu-рецептором, активация опиоид-like, то есть похожее на опиоидное влияние. Но порядка 70% эффекта достигается за счет влияния на нисходящие серотонинергические пути и увеличения, опять-таки, количества серотонина и норепинефрина во всей этой системе со снижением болевой импульсации за счет нисходящей регуляции. So, at the end, if we want to treat a patient with neuropathic pain and hypersensitization, basically what we want to do is using all the groups of the drugs and trying to attack the pain in every level of the pain axis. Соответственно, лечение хронического болевого синдрома – это определенный пазл, который мы строим из препаратов, из различных совершенно групп, включая нонстероиды, антиэпилептические препараты, опиаты, антидепрессанты и так далее, и так далее, и так далее. And as a result of that, we'll have increased effectiveness of the treatment and reduce side effects. За счет использования различных препаратов мы достигаем увеличения эффекта за счет снижения побочных эффектов. Thank you very much. If anyone has questions, this is the time. If we still have power for that. Спасибо большое. Сейчас время для вопросов, если у нас осталось для этого время. Дорогие коллеги, какие будут вопросы? Очень интересная лекция, в общем, можно так сказать. There is a question. Отлично. Well, I'm glad I gave a good lecture because no one has questions. Спасибо, Женя, огромное. У меня к вам такой вопрос. Дайте микрофон. Большое спасибо вам за лекцию. Туда работали отца. Прошу прощения, что насчет местных препаратов, которые содержат опиаты? Например, местные блокбастеры. Diabetes with fentanyl. Do they work or not? שאלה לגבי השימוש ב-local transdermal опиаты. The using of transdermal opioid solutions as Butrons, fentanyl, and so on. If it is effective or not. The effect of all those transdermal opioids, for sure they affecting the pain, but usually the way they affect the pain is by getting through the skin and getting into the bloodstream and affecting more systemically rather than locally. I still recommend to patients that have a very local pain, if they want to put the transdermal patches very close to the area of the pain, because it does two things. First, if we get to believe that opioids works also locally, then maybe there will be a higher concentration in that area. But the other thing is placebo effect. Patient feels that if they put it where the problem is, then it will help them better, and if they believe in that, they usually getting better. На самом деле использование трансдермальных препаратов не основано на их локальном действии, оно основано на их системном действии. Препарат всасывается через кожу, поступает в
мелкие сосуды подкожные и действует абсолютно системно. Другой вопрос, что существует определенный плацебо-эффект, когда пациенты используют его локально в области боли, считая, что в этом месте он больше поможет. Коллеги, еще, пожалуйста. Микрофон. Микрофон, пожалуйста, на запись. Здравствуйте, благодарю вас за лекцию, очень интересная. Туда. Будьте добры, ваше мнение, с какого момента боль следует считать хронической? С какого момента? מתי אנחנו מתחילים לחשוב על הכאב ככרוני? I think that we should consider a chronic pain. There is a definition, more than 3 months, or in some places more than 6 months. But I think that we should consider that chronic when we don't think that there is acute pain escorting it. For example, if we do have, for example, back pain as a result of discs that create inflammation on nerve root, I will not consider that as a chronic pain. I will consider that as prolonged acute pain. But when we think that there is no progression in the disease process and the patient stays with the pain, then it becomes a chronic pain. So it's a combination of time and the way the physiology works for the chronic pain. На самом деле, существует много определений, когда боль становится хронической, через 3 месяца, через 6 месяцев и так далее. Как правило, обычно говорят о 3 месяцах. Но на самом деле эти определения, они сформированы только для нашего удобства клинического, не более того. На практике мы говорим о боли хронической тогда, когда мы видим проявления хронической боли, такие как сенситизация и тому подобное. С другой стороны, мы можем говорить от противного, мы можем говорить, что боль хроническая, когда мы не видим проявлений острой боли. Опять-таки, если есть определенный триггер, который эту боль постоянно вызывает постоянное воспаление, вызывает постоянный процесс, такой как, например, диск, давящий на корешок и вызывающий постоянную активацию, постоянную ирритацию корешка. Такую боль зачастую нельзя назвать хронической, а можно назвать пролонгированной острой. И, соответственно, подходы лечения могут немного меняться в данных ситуациях. Снова, определение, нужно понимать, то, что мы пишем в наших письмах, это одно, это для нашего удобства, когда боль больше 3 месяцев, меньше 3 месяцев. Но то, как мы подходим к пациенту, оно немного отличается и зависит от того, как мы видим пациента клинически. Спасибо большое. Можно еще один вопрос? Вот ваше мнение, использование антидепрессантов в лечении болевого синдрома, имеет ли значение дозировка? מינונים של תרופות נגד דיכאון, האם זה משנה בטיפול? מינונים של תרופות נגד דיכאון, האם זה משנה בטיפול נגד כאב? Yes, I do think it's changes. We don't have to think about, especially when we're looking at SNRIs as the treatment for pain, we cannot make sure that it works also for depression. For example, in depression, they're using much higher doses of antidepressive compared to the one that we use in pain. I'm not sure that if we push it higher, we will get better results. But since I'm not a psychiatrist, I usually get careful and I don't like using higher. But I do think that if you are thinking that those mechanisms that we presented now are true, and the serotonin and the epinephrine do affect chronic pain, especially when there is a hypersensitization, yes, I think that increasing the dose will help. On the other side, increasing the dose creating more side effects. And many of the pain patients, we will just stop taking that if we will give it to them. For example, if we're using tricyclics, which is a classical antidepressive drug that uses for pain, when we increase that, patients have side effects and they refuse to take it anymore. So we always have to find the difference between the pain syndrome and the pain effect and the side effect that is created by increasing the dose. Значит, есть подход клинический, есть подход теоретический. С клинической точки зрения это то, что мы знаем из клинических исследований. С теоретической точки зрения это, в общем-то, глядя на схему, глядя на механизм действия препарата,
И вывод, который можно сделать, что да, изменение дозировки должно вызвать изменение эффекта. И скорее всего это так. Во всяком случае мы в это верим, и мы на практике это используем. Причем те дозировки, которые мы используем, они отличаются от тех дозировок, которые используют психиатры, потому что антидепрессивный эффект, он требует, в общем-то, более высоких дозировок, как правило. Другой вопрос, что изменение дозировки препаратов, увеличение дозировок препаратов, это не только увеличение эффекта, но это увеличение побочных эффектов. Соответственно, один из примеров, это вот классические противоболевые препараты и антидепрессанты, трициклические антидепрессанты, имеют выраженные холинергические эффекты, и увеличение дозы этих препаратов ведет к тому, что пациенты просто отказываются их принимать из-за побочных эффектов. Соответственно, необходимо соблюдать определенный баланс в эффективности и побочных эффектов. Спасибо вам большое. Коллеги, вот у нас еще поближе, по-моему. Спасибо за прекрасную лекцию. Скажите, пожалуйста, что вы думаете о перспективах и пользе мультидисциплинарных образовательных программ? Thank you for amazing lecture. What do you mean about the benefit of multidisciplinary educational program? Okay. If I understand correctly, the question, you ask if what is the importance of multidisciplinary approach to pain? I think it's the most basic things that needs to be done in order to treat pain. And we, as far as we can see, and this is the next lecture that we're going to give about how to create a successful pain clinic. And this is our recommendation, that it will be a multidisciplinary treatment from different kinds of physician, neurosurgeon, anesthesiologist, neurologist, psychiatrist, and also from other people like psychologists, physiotherapists, and traditional medicine that will contribute to the treatment of pain. Is that answered, or though I didn't understand the question? The question was about multidisciplinary educational program for patients. This leads to that. If we think that this is multidisciplinary treatment will help, then we want to do also multidisciplinary education in order to bring this up. You mean multidisciplinary education to the patient or Yes, I do think that education of pain is one of the most important things that we can do in order to reduce patient pain. The understanding of what happens to them reduce the anxiety, and anxiety is a big part of the increasing of pain, hypersensitization pain, because anxiety creates the brain hypersensitization. Central sensitization happens in the brain and is being increased by anxiety. Education will reduce the anxiety because patients understand that they are not going to die from this disease, it's not going to progress, or whatever we teach them about it, and by doing so, reducing their pain. So if that's the answer. Дискуссия была насчет того, насколько важный мультидисциплинарный подход как в лечении, так и формирование мультидисциплинарных образовательных программ для пациентов. Простой пример того, что, в общем-то, когда пациент не понимает, что с ним происходит, это вызывает возникновение паники, возникновение подозрительности, возникновение катастрофизации, и все вместе это приводит к тому, что болевой синдром усиливается геометрически. Формирование образования пациента, формирование четкого понимания того, что он не умирает, того, что это не какое-то серьезное заболевание, того, что есть варианты лечения. Только само вот это понимание приводит к тому, что болевой синдром может быть абсолютно контролируем. Коллеги, у нас были еще вопросы. Я вас всех приветствую. Скажите, пожалуйста, с каких препаратов предпочтительнее начинать терапию хронической боли? Up to you. What medications you think are better to begin with for treating chronic pain? It depends on the pain syndrome. When the pain syndrome is very peripheral and there is lots of inflammation, for example, in patients that have, for example, even
disc disease in their back and there is an inflammation that is created on the nerve, of course I will go first on the anti-inflammatory drugs because it's specific for that. When we talk about patients that have a nerve lesioning, that we are already past the area that where we can help them with anti-inflammation drug, then we will go to the other drugs, like using drugs like from the like the calcium channel blockers. And when we have like also significant depressive, when we speak with the patient, we're seeing that there is depressive symptoms, then I will go first to the SNRIs rather than starting with the calcium channel blockers or the anti-inflammatory drugs. Nowadays, I will postpone the use of opioids to the end. If like a few years ago, I would give, one of the first things that I would give patient is opioid. Nowadays, because of what happened in the US, I'm like slowing it down by giving the opioids. Все зависит, нет однозначных схем, все зависит от клинической ситуации, от того, как вы оцениваете, видите своего пациента. Если вы видите воспалительный компонент как один из центральных компонентов формирования болевого синдрома, то, соответственно, противовоспалительные препараты будут на первом месте. Если вы видите своего пациента с нейропатическим компонентом более выраженным, то, опять-таки, препаратами первого уровня будут препараты, влияющие на эти процессы, такие как альфа-2-дельта-лиганд inhibitors. Если вы видите у своего пациента выраженные депрессивные расстройства, соответственно, это другая группа препаратов. До недавнего времени наше отношение к использованию опиатов было очень либеральным, и зачастую пациент получал опиаты уже при первом посещении врача. На сегодняшний день, в общем-то, это начинает меняться, то есть отношение к опиатам все-таки становится более осторожное, но по большому счету оно продолжает быть очень либеральным, и в Израиле, в своем случае, опиаты используются очень широко. Другой вопрос, что, например, в Соединенных Штатах процесс сейчас набирает обороты в обратную сторону из-за, по большому счету, эпидемии гетерогенной наркомании в использовании опиатов, поэтому во всем мире отношение к опиатам действительно начинает быть более осторожным, более взвешенным. Коллеги, еще вопросы? Можно мы немножко изменим формат? Я вас попрошу представиться, главное назвать специальность, потому что когда мы будем обрабатывать эту информацию, чтобы сделать более интересный следующий год нашу конференцию, мы посмотрим вопросы и, может быть, сформируем по-другому программу. Спасибо за вашу лекцию. Егорова Анна Олеговна, онколог из городского клинического онкологического диспансера. И вот что мы можем использовать последним этапом, когда опиоиды уже не помогают для пациентов? Какие комбинации возможны с опиоидами для онкологических пациентов? Спасибо. If I understand correct, you're asking which medication can we use at the end of the day that already opioids doesn't work. One of the things that we have to remember, I didn't speak about it because, as it is, was a long lecture and everyone is tired, but opioids by themselves, we know now that causing the hypersensitization syndrome, meaning that if you give opioids in a high dose to patient for a long period of time, it's not that it's just stopped being effective, it's even worsening their situation. So we do, in Israel, we're doing two things. First, we're using methadone, because methadone, other than being a mu opioid receptor, it's also an NMDA receptor, an NMDA agonist receptor, and that's Antagonist. Antagonist, yes, sorry. It's an agonist for the mu and antagonist for the NMDA, and by doing so, reducing some of the hypersensitization that happens by the opioids. But if you want to shy away from the opioid, one of the drugs that we use is ketamine. We're giving ketamine infusion to those patients, and that helps them. Or we're giving pumps in those patients, and we're using ports that are connected to the spinal cord and to the CSF, and through those ports, first we can give higher doses of opioids because the effect in the spinal cord is 100 times stronger than the one that when you give it through the mouth. So we can do that. We can add to that also local anesthetics, and by doing so, reduction of pain. For example, if it's a pelvic cancer or something like that, so it will reduce that. So I said we talk about the ketamine, we talk about Interventional.
And then, of course, there's the interventional that we didn't speak about now, which is like rhizotomy and other things that Dr. Tashlikov will speak in his lecture about other invasive procedure that will help for cancer patient in order to prevent their pain, especially in the last days. And once again, you ask, but it depends on what kind of pain. For example, if they have abdominal pain as a result of pancreatic cancer or something like that, we will do celiac ablation or anything like that. I'll let Vadim, because I'm speaking so much, he won't remember what I said. На самом деле есть несколько моментов. Вопрос действительно очень комплексный, очень сложный. Есть несколько моментов, которые стоит обсудить в данной ситуации. Первый момент. Да, действительно, опиаты используются практически неограниченно у онкологических пациентов. Но надо понимать, что механизм действия опиатов довольно сложный. И существует процесс, так называемый opioid-induced hyperalgesia. Зачастую опиаты самостоятельно могут ухудшать болевой синдром. А в этих ситуациях, когда мы видим неэффективность опиатов, либо опиаты ухудшают ситуацию, возможно несколько вариантов. Первый вариант – это использование метадона. За счет того, что метадон, он partial agonist-antagonist, он активирует мю-рецепторы, за счет блокирует часть других опиоидных рецепторов, плюс он активен как NMDA-блокатор, то есть антагонист, блокирующий именно центральную сенситизацию. За счет этих механизмов метадон очень эффективен именно у онкологических пациентов. Другой вариант лечения – это кетамин, центральный NMDA-блокатор. Кетамин может даваться внутривенно, как в рамках дневного стационара, так и в рамках, в общем-то, обычного стационара. И он доказан в клинических исследованиях как очень эффективен именно при центральной сенситизации при нейропатической боли. Другой вариант – это постановка, это дача препарата интратекально, когда ставятся порты, когда ставятся помпы, и опиаты идут непосредственно интратекально, соответственно, есть возможность катастрофически снизить дозировку, увеличивая эффект опиатов и поставляя их непосредственно сразу в ЦНС и улучшая эффект. Плюс при постановке, при центральной даче препарата мы можем комбинировать препарат вместе с local anesthetic и так далее, и так далее. Опять-таки все зависит от типа болей, от самого синдрома, болевого синдрома. То есть классический вариант с раком поджелудочной железы, когда есть возможности инвазивного лечения с деструкцией целиак, с деструкцией целиак плексус или блокадой целиак плексус. Соответственно, если мы говорим в рамках медикаментозного лечения, это одни методы. Если мы переходим уже и начинаем говорить о вариантах инвазивного лечения, деструктивного лечения, нейромодуляции, то есть отдельный совершенно целый ряд возможностей в каждом конкретном случае. Коллеги, еще вопросы? Не забудьте, пожалуйста, представиться. Добрый день, Истрелов Алексей Константинович, Нижний Новгород, клиника лечения боли. Ну, Вадим уже открыл этот вопрос, спасибо большое за лекцию. Я хотел бы спросить, по вашему опыту, есть ли грань между назначением медикаментозных средств и интервенционными методами? Ну, что касаемо, допустим, онкологических пациентов. Спасибо. If I understand correct, the question is what's the difference between intervention and medical? What is more expensive? Not difference. When you decide to go straight with medications or when you decide to begin doing interventions? Once again, there is no simple answer. It depends on the kind of the disease that the patient has. But the important thing is what, like the main reason of medicine is primum non nocere. First, do not cause any harm. And usually the treatments that are invasive are more prone to create harm. And that's why it's easier and cheaper and to start with the medical treatment before we jump into the invasive part. But saying that, it is not true in every cases. For example, if someone has
cancer and is in his final days, there's no point of starting now giving him medication and waiting for 3 months until we go into the invasive, because maybe he will be dead by that time and will not be affected by the medication. So we can jump and go first to the invasive. Or, for example, with patients that we know that they have a disc that create pressure on the nerve root, and as a result of that, there's an inflammation. Yes, we can give them anti-inflammatory through their mouths, but the effect of that is much lower, and there's no point for them to suffer for 3 months until it will pass, rather than do an epidural steroid injection, and the next day they will feel much better. So it depends on the problem. То есть в любом случае решение принимается на основании конкретного пациента, конкретного клинического случая. Как бы простой пример: пациент с critical illness, с критическим заболеванием онкологическим, которому осталось жить буквально, там, может быть, месяц, с выраженным болевым синдромом. И мы можем начать ему титрацию противовоспалительных препаратов или опиатов. Титрация может занять там месяц, 2-3, пока мы дойдем до необходимых дозировок и, возможно, сбалансируем пациента. Но он просто не дождется этого и умрет по дороге. Соответственно, если у нас есть возможность провести какое-то инвазивное лечение, сделать абляционное лечение или блокаду и так далее, то, естественно, это преимущественно для конкретного пациента. Другой вопрос, может быть, в более повседневной жизни пациент с дисхогенной компрессией корешка и болевым корешковым синдромом. Да, действительно, мы можем его лечить нонстероидными препаратами, противовоспалительными, ждать 2-3 месяца, пока его состояние улучшится, он вернется к работе. Но, с другой стороны, мы можем ввести, сделать эпидуральную блокаду со стероидами, ввести противовоспалительный препарат непосредственно в ту зону, где он необходим, и добиться эффекта гораздо быстрее и гораздо эффективнее. Коллеги, все-таки есть предложение, да, у оргкомитета продолжить выполнение нашей повестки, поэтому давайте сделаем так. Может быть, еще в кулуарах можно будет задать, да, какие-то вопросы определенные. Тем не менее, предоставляю слово еще раз доктору Гур-Арье со следующим своим докладом, но прошу обратить внимание, что время у нас уже несколько меньше. So thank you very much. I will be outside if people wants to approach me directly with an interpreter, and I will be happy to answer more questions for that. So thank you very much. Да, я буду находиться всегда здесь, и, пожалуйста, после лекции можно ко мне обратиться, подойти и задать любые вопросы, которые вам интересны. So that's it. All right. Thank you. Next lecture. Oh, do you want to do it directly? Хотите сразу же, чтобы я две лекции прочитал? Может быть, перерыв? Я думал, что будет перерыв, может быть, несколько минут, но я готов. So, we continue. Мы продолжаем. Следующая лекция. The next lecture is about how to build a successful pain clinic. Следующая лекция будет посвящена вопросу, как построить успешную, хорошо работающую клинику по управлению болью. So, basically, it's like I took the Israeli experience because we succeed to develop a good pain clinics and a good pain programs around the country that are more advanced than more places in the world, and try to learn our moral of treatments or what we achieved, and to try to tell you what I think you should do in order to succeed here in pain. Я хочу поделиться нашим опытом, что мы сделали в Израиле, поскольку мы смогли достичь достаточно хороших результатов, продвигая программу по управлению боли достаточно на высоком уровне. И мы хотим показать, какие основные моральные принципы, основные критерии мы использовали для того, чтобы добиться успешных результатов. So this is the thing that we will talk about, but I will jump forward because we do have design. So first is background. Извините.
First, as background, it's important to understand what's the scale of chronic pain is. The estimation is between 10 and 40% of the population suffers from chronic pain. Прежде всего, необходимо понять фоновую информацию, от чего мы отталкиваемся. Это частота возникновения случаев хронической боли среди населения. В среднем она варьирует от 10 до 40% и зависит от непосредственно конкретного определения. So if you want to see how it's done and why we're thinking this is the number, it's not just because people estimate that, but because there was some studies. And the important study was by Professor Breivik, and they questioned 40,000 patients around Europe in order to find out what is the percentage of people who suffers from chronic pain. Прежде всего, необходимо основываться на определенных конкретных наблюдательных данных. Было проведено исследование для того, чтобы выяснить процент возникновения хронической боли в Европе. Группа под руководством профессора Брейвика провела исследование. Было опрошено 40 тысяч человек по всей Европе для того, чтобы выяснить, какой же процент людей страдает от хронической боли. They define chronic pain and they ask the patient and like the people that they interview, if in the last 6 months you suffered for more than 3 months from medium to severe pain. И они проводили опрос среди вот этого большого количества населения, задавая следующий вопрос. В течение последних 6 месяцев испытывали ли вы хроническую боль как минимум за 6 месяцев, как минимум в течение 3 месяцев? So we can make jokes on every country that we see, oh, why do the Polish have so much pain compared to the Spanish that have less pain? But if we're looking at the medium, we see that the medium is around 20%. The 20% of the population all around Europe, and you can, and St. Petersburg, I understand, is also part of Europe. So this is where you're standing as far as your pain. Конечно, мы можем шутить над теми результатами, которые мы получили. Например, что в Польше люди страдают больше от хронической боли, в Испании меньше. Но в среднем та цифра, которая получилась, это 20% населения Европы страдают от хронической боли. И я думаю, что в Санкт-Петербурге точно так же, поскольку Санкт-Петербург является частью Европы. The other thing that we can see that over the years, the prevalence of pain in patients that the more the ages, the more the suffering of pain. And since the population is getting older and older, because we're living longer and longer, question if we're living better life now that we're living longer. We can see that like over 60 years old, the prevalence of pain has come up to also almost 45%. Необходимо также заметить, что существует прямая корреляция между увеличением возраста человека и возникновением и частоты возникновения хронического болевого синдрома. Люди сейчас имеют тенденцию жить дольше, но мы, конечно, себе задаем вопрос, а лучше ли становится их качество жизни. Но по статистическим данным, пациенты, люди в возрасте старше 60 лет испытывают в 45% случаях хроническую боль. And we can see here that, like when we're talking about chronic pain, most patients have moderate pain to severe pain. И в основном, какой же выраженность этой хронической боли? Это обычно или средней степени тяжести, или выраженная хроническая болевой синдром. So if we're looking at here in St. Petersburg, and I looked at the internet, so the number of population is about 5.2 million people, then we have almost 1 million patients that's suffering from chronic pain. И если мы посмотрим на статистические данные, касающиеся Санкт-Петербурга, и я посмотрел в интернете, что население Санкт-Петербурга более 5 миллионов, то приблизительно 1 миллион пациентов страдают хронической болью. And the question is, how many pain specialists you have in the country compared to this 1 million patient that needs treatment? А вопрос заключается в следующем. А имеется ли у нас достаточное количество специалистов, которые занимаются вопросами лечения хронической боли для того, чтобы оказать помощь этому 1 миллиону пациентов? And the reason why I did this presentation and spoke about that, because I do think that the most important thing is not to try to exclude specialties of medicine from treatment of pain. Meaning that I'm a neurosurgeon,
I don't want anesthesiologist to take care of pain, or if I'm a neurologist, I don't want that family practitioner will work on pain. It's the opposite. There is so many patients that there is really no need for competition, and the important thing is to work together. And when we're looking here, we can see that treatment now by specialists is only 51%, and it's mainly orthopedics. And we're looking and seeing that family practitioner treat 67% of the patient. So we do have currently people treating from different disciplines, and the problem is that they don't unite together in order to do the treatment. Причина, почему я задал этот вопрос, это прежде всего важность командного подхода к лечению хронической боли. Нельзя мириться с такой ситуацией, если, например, нейрохирург говорит: я только нейрохирург и не имею никакого отношения к лечению хронической боли. То же самое может сказать невролог и анестезиолог. Если мы посмотрим на данные статистики, которые приведены на этом слайде, то врач общей практики или семейный доктор занимается лечением хронической боли в 67,2% случаях. Так, например, ортопед 51,1% пациентов лечится в случае хронической боли у данного специалиста. Еще раз хочу подчеркнуть, командный подход очень важен. This is just showing the same treatment that basically currently, even in the US, only 2% of the patient is being treated by pain specialists. That's still general practitioner, family practitioner is the one that treat most of the pain, and then orthopedic and neurosurgeons. И давайте посмотрим на этот слайд. Еще раз хочу подчеркнуть, что в Соединенных Штатах только в 2% случаях хроническую боль лечит именно специалист по хронической боли. В основном лечением занимаются или врач общей практики, или семейный доктор, или, например, ортопед. So, I think the most important thing is to raise the awareness. And when we're raising the awareness of people towards pain, we should look at everyone, meaning we should do it to the primary physician, like going to the community and give lecture about pain, going to other medical professions that are close to our profession of pain, which is the orthopedic and the neurosurgeons. Необходимо прежде всего увеличить осведомленность среди населения о возможности лечения хронической боли не только у специалиста, занимающегося этой проблемой, но и у других специалистов. На уровне первой линии оказания помощи в системе здравоохранения, это, например, поликлиника, это врач, опять же, общей практики, это такие профессионалы, как ортопеды и нейрохирурги и так далее. The other place where we want to build an awareness is in the government. And we're doing that by approaching the health ministry and the legislative houses. In Israel, what we did is we worked in front of the health ministry trying to make them change the rules regarding pain. Because at the end of the day, we want it also to be profitable for the people who are working with pain. So we need the health ministry to allow payments for those treatments. And one of the ways that we did that through the legislative house. Как же мы занимаемся данным подходом в Израиле? Прежде всего, первый уровень был обсужден. Следующий уровень, который нам нужно достичь, это работать на уровне правительства, на уровне Министерства здравоохранения, на уровне юридической системы, внося изменения в законодательные основы. Что мы делаем в Израиле? Это прежде всего мы пытаемся изменить те правила, которые существуют в отношении лечения хронического болевого синдрома. Мы добиваемся того, чтобы лечение хронического болевого синдрома оплачивалось на уровне правительства. Мы пытаемся внести изменения в нашу законодательную систему. And the way to do it with the legislative house is like doing legislative acts, making the members of the Senate or the Parliament or wherever you work is the situation, is to make them change the laws regarding pain. And we basically push them where they don't want to go. For example, we said that every patient has the right to be treated for their pain. I don't know that there is anyone who will say, oh no, I disagree to that. So the minute they agreed to have like a law that says that everyone has the right to be treated for their pain, as a result of that, that created opening for other things to be treated.
Также мы действуем на уровне правительства, на уровне законодательной системы, неважно, на уровне парламента, на уровне Сената. Мы пытаемся внести поправки в законодательную систему, пытаемся донести до тех людей, которые занимаются нормотворчеством, что каждый пациент имеет право на лечение хронической боли. Я думаю, никто не будет возражать мне в этом. И как результат мы пытаемся добиться того, чтобы лечение было оплачено. So in Israel we have the patient right bill. What does the patient deserve? And one of the things that are mentioned specifically is the treatment of pain, that someone will take care of his pain and that resolves the rest of the stuff. In America, they added the fifth sign. If we when we go to the hospital, usually they're writing every 8 hours our blood pressure, our temperature, our heart rate, our breathing. So in America, they added, and then also in Israel, what we call the fifth sign, that they have to ask the patient every 8 hours, does he suffer from pain? And by doing so and having him declare their pain, now they are also obliged to treat this pain. Что же еще мы делаем? Прежде всего, как, например, в Соединенных Штатах, у каждого пациента имеются определенные права. И в частности, так называемый билл или законодательная основа на получение той или иной медицинской помощи. В Соединенных Штатах Америки у них есть такой подход, как называемый подход оценки 5 основных признаков. Но это, например, такое, как измерение пульса, измерение артериального давления, измерение температуры, частоты дыхания и так далее. Так называемые vital signs или жизненно необходимые симптомы и признаки, оценка их. И поэтому, согласно такого законодательного подхода, каждый час необходимо, чтобы врач спрашивал у пациента, имеется ли у него болевой синдром или нет. И если болевой синдром имеется, то законодательно данному пациенту необходимо оказывать соответствующую помощь. The European Union came out with a declaration that we should regard pain as a disease and not as a symptom. And by doing so, then if we have a disease, we need doctors that will treat that disease. На уровне Евросоюза была выдвинута следующая декларация, которая предусматривает рассматривать боль не как симптом, а как заболевание. И если мы рассматриваем боль как заболевание, то заболевание нужно лечить. Another way to work is on the public. Basically, awareness of the public is one of the most important things. Следующий уровень работы – это работа на общественном уровне. То есть это распространение данной информации любыми средствами среди населения. Patients suffer from pain all the time, but if they don't being aware that there is a solution for their pain, they don't come and complain. The minute they know that there is a solution, then they will demand it. And if they will demand it, then there is a chance that the government or the health ministry or any part that is involved in that, will change their laws in order to open this area. Также очень важно, вот данная осведомленность среди населения, она очень важна, поскольку, например, люди страдают от болевого синдрома, но они не знают, что это с этим делать. Если они будут знать, как разрешить данную ситуацию, если они будут приходить к доктору, будут жаловаться и требовать, чтобы им была оказана соответствующая помощь, вся эта информация может затем быть донесена до более высокого уровня, более высоких эшелонов власти, на уровень Министерства здравоохранения или на другой правительственный уровень для того, чтобы были внесены поправки в законодательную систему. I find that the TV is the strongest tool in order to get to the awareness of the public. I understand, and we were speaking about it last night, that there is those medical shows here that doctors comes and interviewed and speak about new treatments and new things of that nature. So if in Israel, all the doctors that works in the pain doctors union just periodically goes on TV and speak about the new things, and every time one of us is appearing in TV, the next day the clinic is full with patients that just want this new treatment, if it's spinal cord stimulator or anything else that is being presented in the TV.
И я считаю, конечно, что именно средства массовой информации и телевидение являются самым сильным инструментом и средством донесения данной информации до широкого круга населения. Мы знаем, что существуют определенные программы, так называемые ток-шоу, в которых принимают участие доктора. Доктора дают интервью, рассказывают о последних достижениях в той или иной сфере. В Израиле каждый раз представители сообщества докторов, которые занимаются управлением и лечением хронической боли, выступают на телевидении, обсуждают вопросы в отношении пациентов и новых методов лечения. И, конечно же, после такого интервью на следующий день клиники практически полны пациентами, которые приходят со своими проблемами и хотят получить определенное лечение. And the important thing that everyone that works in pain see it as his mission to go and lecture everywhere they can and increase the awareness. This is a big part of our treatment. If we increase the awareness, then the people will come. И все специалисты, которые занимаются вопросами лечения хронической боли, считают, что это их миссия не просто лечить болевой синдром, а читать лекции, повышать осведомленность среди населения о тех или иных методах лечения. So, for example, in Israel, which is about the same size, like not size, but the same number of population, like compared to St. Petersburg. In Israel, there is about 7 million people, and there is about 10 pain clinics in the hospitals. I'm very proud in ours because it's much larger than the rest of them. But this is what we have. We have 4 anesthesiologists, we have 2 rehabilitation doctors, 2 neurologists, 1 orthopedic surgeon, 1 neurosurgeon, 1 oncologist, 1 pediatrician, and 1 primary physician. The multidisciplinary act of all those people created much better work environment. Because if I need some advice about an MRI of the spine, I can ask my neurosurgeon, can you tell me what is this? Or if I want to send him someone to do the spinal cord stimulation implantation because it's more complex than regular, I can use him or use the orthopedic surgeon. So building it in that regard, and the multidisciplinary is one of the most important things that you can decide that you're going to do it for the future. Что же еще хочется сказать? Это прежде всего, в Израиле, например, Израиль, приблизительно по населению такой же, как Санкт-Петербург, это 7 миллионов населения, у нас имеется 10 основных ведущих клиник, которые занимаются лечением хронической боли, и я с гордостью хочу сказать, что наша клиника является одной из них. В нашей клинике, в Шибе, мы используем мультидисциплинарный подход. На слайде представлены те специалисты, командные специалисты, с которыми мы работаем, это анестезиологи, это реабилитологи, неврологи, ортопеды-хирурги, нейрохирурги, онкологи, педиатры и врачи общей практики. И такая командная работа, она очень важна, она помогает друг другу. Например, если у меня возникает какой-то вопрос, я смотрю на снимок МРТ, и мне что-то не ясно, я иду к нейрохирургу за советом. Точно так же я спрашиваю, какой совет моего коллеги, если мне нужно провести такую процедуру, как стимуляция спинного мозга или имплантация. Here it's just problem with the art of the slide. It should be this one instead of the anyone can cook, it's anyone can treat pain. So I apologize. I copied that from Vadim's lecture and didn't went through so good. Вот здесь в нижнем отделе слайда представлена такая мышка или крыса. И вот эти два названия, они переставлены, неправильно поставлены. Сначала мышь или крыса, кто здесь изображен, должна сказать, любой может готовить. Или, например, любой может лечить боль. Я взял этот слайд из лекции Вадима, но вот тут перепутаны эти надписи. So I do think, and this is one of the things that usually create the problems, and when I look at
different countries, that every section thinks that they are controlling the pain. If we are a neurosurgeon, okay, so we don't want anyone else doing any invasive procedure, only us can do the invasive procedure. If we're anesthesiologists, well, we the one to inject all the time into the spinal cord, we need to know about that, we understand better than all the rest of them. Then come the neurologist and we understand the physiology of the problem. Why do all those other doctors are getting into our field? Headaches is ours, neuropathic pain is ours, so they don't want to work together. Самая большая проблема, с которой я сталкиваюсь, когда я наблюдаю, что происходит в отношении лечения хронической боли по всему миру, это именно отсутствие вот этого командного подхода. Когда, например, нейрохирург или анестезиолог, они говорят, я буду заниматься только своим делом, а лечение хронической боли – это как бы уже не мое. And the thing is, the answer is the unity. There is so many patients outside. If we work together and created something, there will be work for everyone. Everyone can make the money. Everyone can be important. Everyone can be rich. Everyone can do that. But the only way together is if all of those disciplines understand that we all have to work together and we have things to learn from each other. Необходимо еще раз подчеркнуть, что прежде всего, что нам нужно сделать, это объединиться. Объединиться ради наших пациентов. Пациентов очень много. Мы можем работать вместе, так сказать, не отнимая хлеб друг от друга. Мы можем быть богатыми, мы можем зарабатывать много денег, но нам необходимо понять, что мультидисциплинарный подход, командная работа стоит во главе угла. When we built the pain subspecialty, the neurologist and the anesthesiologist was against us. They didn't want us to do that. They say, well, the anesthesiologists already treat pain. Why do we need a pain specialty? If there will be a pain specialty, then we will not be unique and we could not work by ourselves. And the same say by the neurologists. Luckily, we succeed to convince them and to convince the higher academic consult in Israel that every doctor that has a specialty in a clinical subject can do pain. And that's why everyone can go to do a pain subspecialty. If you are a gynecologist and you want to treat pelvic pain, you do the subspecialty, and you are bringing your specifics into the game. If you are a pediatric doctor and now you're doing pain, now you are becoming a pain specialist for pediatric population, and so on and so forth. Необходимо также отметить, что когда мы начинали вот всю эту работу и развивали такую специализацию, как доктор или специалист по лечению хронической боли, многие специалисты других сфер медицины были настроены, в общем-то, категорично, скажем так. Неврологи, анестезиологи говорили, что не нужна такая подспециализация, как специалист по лечению хронической боли. Но я считаю, что мы сумели донести до высших академических кругов необходимость того, чтобы на уровне определенной специализации, например, среди анестезиологов, неврологов, гинекологов, педиатров, существовала у этих же врачей еще так называемая дополнительная специализация, как врач по лечению хронической боли. И поэтому, например, гинеколог, специализирующийся помимо гинекологии еще на лечении хронической боли, может лечить хроническую тазовую боль. И точно так же может делать и педиатр. And the same, of course, for oncologists, that we are treating that, because most of the oncologists are treating more of the disease and not all of them want to concentrate on the symptoms of pain. So having oncologists that specialized in pain, that makes them unique and give them another things to do. И то же самое необходимо сказать в отношении, например, онкологической практики. Онкологи зачастую и достаточно часто встречаются с вот этими случаями проявления хронической боли, и это только добавляет плюсы врачам-онкологам, если они еще помимо онкологии специализируются на лечении боли. Это делает их уникальными специалистами. So, like in our pain clinic, as I said, there is about 10 to 12 doctors that works like almost every day, which are pain specialists already. But we have another 5 residents that are being now in the process of being specialized.
Как я уже сказала, в нашем стационаре 10-12 докторов – это доктора, которые специализируются на лечении хронической боли, и каждый раз у нас имеются еще и ординаторы, которые обучаются в этой сфере. And as a result of that, we have few services that we give in the hospital, not only just the chronic pain. We have acute pain management that treated the patient that are inside the hospital. Instead of just the anesthesiologist doing that, we are having rounds every day and we're treating those patients. И поэтому мы предлагаем следующие услуги. Прежде всего, это управление или лечение острой боли. Лечение острой боли проводится непосредственно в стационаре. И здесь участвуют не только анестезиологи, но и врачи по лечению боли. We have the patient that are admitted to the hospital with chronic pain. For example, if someone is admitted to the hospital with pneumonia but suffers also from back pain. So while he's in the hospital, we are consulting on them and treating them. Также это пациенты, которые страдают от хронической боли. Например, в нашу клинику поступает пациент с пневмонией, и одновременно у этого пациента имеется и хроническая боль в спине. Мы оказываем эту помощь. But most of our action is done in the ambulatory center. We have about 30,000 visits and about 8,000 invasive procedures that we do every year. Но большую часть нашей работы мы проводим на амбулаторном звене. Это приблизительно 30 тысяч посещений пациентов каждый год и 8 тысяч инвазивных процедур каждый год, которые мы проводим амбулаторно. We also succeed to open specialty centers, which are part of the ambulatory center. We have an oncology pain center where we have an oncologist, a nurse, specialized nurse for pain that works with the oncologist, and one of the residents is going on a daily basis to the oncologic pain, and they treat the pain in the oncologic pain for patients that are admitted in the oncology department or patient who comes ambulatory. Также у нас имеются так называемые подцентры, занимающиеся лечением различных типов болей. В частности, это центр или подцентр, который занимается лечением онкологической боли. Здесь у нас имеется определенная специализированная медсестра, которая работает в данном подразделении, и врач-ординатор, который регулярно приходит на дежурство и помогает. We have a cervical-facial and headache pain that Dr. Tashlikov is the head of this center, where basically we are treating all patients that have cervical-facial pain and headache pain, and we added resident. We have 3 neurologists there, and we sending in also the resident to learn from Vadim how to do the special injection, the invasive part of that, and learning from some of the neurologists the medical treatment for headaches and others. Также у нас имеется подразделение, которое занимается лечением шейно-фасциальной боли и головных болей. Как раз Вадим возглавляет данное подразделение. Здесь работают 3 невролога. Постоянно здесь работают ординаторы, которые обучаются, как проводить инвазивные методы лечения данных состояний, проводить инъекции. We just got into the rehabilitation center and we building there the program. The program has we have a physiotherapist, occupational therapist, and psychologist, and of course rehabilitation doctors, and all of them together are working with patients with chronic pain. Because one of the things that we found is that patients that have chronic pain for many years, their problem is not their pain anymore, but the problem is the mental state that they are in as a chronic pain patient. And it's very hard to take them out of this situation. So by sending them to the rehabilitation center where they are treated 2 or 3 times a week and getting 3 to 4 treatments every day that they are there for hydrotherapy, physiotherapy, occupational therapy, a session with a psychologist on a private basis or in a group session, and by doing so trying to give them a program that will take them out of the chronic pain mental state and becoming more productive and working on themselves.
Также, что касается реабилитационного центра, у нас существует определенная программа по реабилитации пациентов с хронической болью. Здесь принимают участие лечение физиотерапевты, психологи, реабилитологи. Идея заключается в следующем. Пациент, который страдает длительное время от хронической боли, у этого пациента изменяется его психологический, ментальный статус. И очень сложно провести именно психологическую реабилитацию данного пациента. Конечно, в реабилитационном центре проводятся и физиотерапевтические процедуры, иглоукалывания, проводятся сеансы психотерапии, сеансы работы психологами на индивидуальной основе или групповые сеансы. Основная идея все-таки это помочь пациенту преодолеть именно ментальные проблемы, изменить модель поведения. We also, in the process of opening a pediatric pain center, as I said, we have a pediatric physician that is doing now residency in pain specialty, and we hoping that when he graduate, he will open a pediatric pain center that will be part of the larger center of the pain treatment. Также мы сейчас находимся в процессе открытия педиатрического центра по лечению хронической боли. У нас имеется ординатор, который уже заканчивает свою ординатуру и будет затем работать как специалист по лечению хронической боли в педиатрической практике. And the question is, do we want to open a pain department for that will hospitalize patient for follow-up and for treatment during this thing? I think that this is the right move to build a department that in the hospital that will be all solely with beds that patient can stay in the hospital. But I hope it will be after I will leave for pension, because I don't want to care about that, and I hope that my successor will take over and build this hospitalization department. И самый последний вопрос, который стоит сейчас перед нами. Нужно ли нам организовать стационарную помощь по лечению хронической боли? То есть именно такое отделение, стационарное отделение, которое будет заниматься только этим вопросом. Я считаю, что мы движемся в правильном направлении, и нам нужны койки в стационаре, на которых будут лечиться только пациенты, страдающие хронической болью, но я думаю, что это случится все-таки в будущем, и, наверное, я уже не буду заниматься этим вопросом, уйду на пенсию. И мои последователи будут продолжать. So, as I said, those are like the profession, like we do need, like when having a pain institute. We do have nurses. We have about like in every day we have about 10 to 12 nurses in the clinic that are mainly working on the invasive part, the IV treatments, and in the rehabilitation center, and the one that goes to the floor. Что касается персонала, который занимается лечением хронической боли у нас в стационаре, прежде всего это медсестры. Каждый день работают где-то от 10 до 12 медсестер, которые выполняют различные процедуры. Это внутривенные инъекции, это реабилитация и другие интервенционные процедуры. And as I said, all those psychologists, physiotherapists, occupational therapists, and also a social worker, because sometimes this chronic pain situation also needs for like social help, like those patients don't have enough money, they need all kind of help with like for their invalid cards and all those other things. So we also have a social worker that work especially in the rehab center in order to help those patients. Также в нашу командную работу входит физиотерапевт, психолог, это доктор по профессиональным заболеваниям и социальный работник. Социальный работник является важным звеном нашей командной работы, потому что зачастую мы имеем дело с пациентами, страдающими хронической болью, которые инвалидизированы в определенной степени, которые проходят процесс реабилитации, у них может не хватать денег, и помощь социального работника здесь является незаменимой.
Also, we have traditional complementary medicine because this is sometimes the gateway to bring patient in. Patients don't always like to have an invasive procedure. They are afraid of that. But if you offer them some kind of traditional medicine that they used to, like acupuncture, osteopathy, shiatsu, all of those things, that brings them into the clinic, and then if it doesn't work, you can offer them other things that you think is better, will be helpful for them. Также нельзя забывать о так называемой вспомогательной медицине. Зачастую пациенты боятся инвазивных процедур, и поэтому в данном случае мы им можем предложить такие вспомогательные методы лечения, как акупунктура, иглоукалывание, процедуры в рамках остеопатических методик, шиатсу и так далее. No, I went to the wrong direction. I've also been asked a lot, like, okay, if we're going to build a pain clinic, how many people do we need to do that? So the way we are calculating is that we need 3 physicians working the whole week, and with 2 nurses and 1 X-ray technician, and then we have every doctor does 3 visits a day, and that will create about 20 to 30 procedures. So if we have 1 operating room, that those 3 doctors can fill it up by doing visit and doing the pain procedures. Часто мне задают вопрос, а какое количество персонала необходимо для того, чтобы клиника по лечению хронической боли работала успешно? Вот здесь представлены основные специалисты. Это 3 доктора, 2 медсестры, 1 рентгентехник. Каждый доктор выполняет до 3 визитов в день, выполняет от 20 до 30 процедур, и имеется у нас 1 процедурная или операционная комната, где данные процедуры выполняются. We also do implantation of spinal cord stimulator, but we have 1 operating room once a week, usually, or half a week, and that will allow us to do those procedures. And about 3 doctors can have about 50 trials and 25 implantation. In our clinic, it's around 150 trials and 50 implantation or related procedure that are done, and that is done in the large operating room and not in the operating room that we have in the pain clinic, because it's like it needs a better sterility and better treatment option for treatment. Также у нас имеется операционная, большая и малая операционная. В малых операционных выполняется процедура по стимуляции спинного мозга, а также проводится до 25 имплантаций. Если необходимы более расширенные процедуры, существует 1 большая операционная, в которой могут выполняться более экстенсивные и инвазивные процедуры. As far as a procedure, as equipment, of course, you need a fluoroscopy machine, which is the C-arm, the X-ray lucent bed that will allow you to work with the C-arm, an ultrasound machine, a radio frequency machine, and a cryoanalgesia machine. На данном слайде представлено то оборудование, которое необходимо. Это прежде всего оборудование для проведения флюороскопии, это С-дуга, это оборудование, ультразвуковое оборудование, радиочастотное оборудование, оборудование для проведения криональгезии и так далее. And as far as places, you need a procedure room that will have oxygen supply, suction, monitors, basically a smaller operating room. Также для проведения инвазивных процедур необходима такая процедурная, оборудованная поставка кислорода, где имеется отсос, где имеются все мониторы для наблюдения за пациентом, и небольшая операционная комната для выполнения более серьезных процедур. And of course, recovery room for the patient that coming out of those procedure rooms. И, конечно, комната пробуждения для пациентов, которым выполнены какие-либо инвазивные процедуры. So we spoke about most of the procedure here, and I will show them in a second, but I want to look at this, the IV treatment, which not many places doing that. We know that using, where is that? Jumps. That having treatments with IV lidocaine once every 10 days to 2 weeks can create reduction in pain, and especially in patients with neuropathic pain.
When we fail with lidocaine, usually we're adding magnesium, amantadine, which is an NMDA antagonist, and ketamine to those patients. And this is like relatively low expenses, and it's and the high yield, and can be done almost everywhere. Like we doing like 6-7 patients in a time. It's like takes about 2 hours for every session, so we can have 2 or 3 sessions every morning of those patients and give them treatment. They're sitting there monitored, of course, because we're using lidocaine in high dose. We're getting up to like 450 milligrams per hour of lidocaine, which is high and creates some problems about his heart rate and other things. But those treatments give those patients with the chronic neuropathic pain good results, and they're coming for years. It doesn't cure the disease, but they're coming for years to get those treatments. Здесь представлены на слайде основные процедуры, которые мы выполняем, но я хочу сконцентрироваться на внутривенной терапии. Это применение лидокаина, применение магния, амантадина, кетамина. Мы выполняем процедуры с лидокаином раз в 10 дней при нейропатической боли у пациентов. Это достаточно недорогостоящие процедуры. 6-7 пациентов каждый день мы выполняем эти процедуры. Процедура занимает в среднем 2 часа. 3 секции или 3 процедуры мы проводим с утра. Применяем достаточно высокие дозы лидокаина. Это до 500 мг в час. Серьезные дозы, и поэтому пациенты после проведения такой процедуры, они находятся под наблюдением. Понимаем, что может увеличиться частота сердечных сокращений, но на самом деле процедура достаточно эффективная. Она, конечно, не излечивает хроническую нейропатическую боль, но пациенты регулярно приходят к нам в клинику для проведения такого лечения. We are trying to get into the fields of like the things that are done percutaneously, like for example the disc procedure, like discoplasty and disc ablation, vertebral cementization, and of course we do the spinal cord stimulation and pumps. This we don't do like in Telь-ha-Šomер, but in other places this is like very common, especially in the US, because it's like bring a lot of money, of course, and but it's important like to consider that when you're building a pain clinic. И следующие процедуры – это процедуры, которые называются дископластика, и другие процедуры, например, вертебральное цементирование, или, например, SCS – это стимуляция спинного мозга. Вот эти 3 процедуры, которые были упомянуты только, они набирают свою популярность, особенно в Соединенных Штатах. Конечно, они сейчас не в широком смысле применяются, но мы стремимся к этому, и любая клиника, которая хочет заниматься лечением хронической нейропатической боли, должна продумать и включить данные процедуры в свой план лечения пациентов. So this is just like what we do in the pain clinic in Telь-ha-Šomер, about 30,000 visits, 8,000 X-ray guided procedure, 2,000 IV treatments, 2,000 rehabilitation day visits, 150 spinal cord stimulation trials, 75 implantation, 10 intrathecal pump implantation, and another 2,000 small procedures. It's basically injection blocks without the X-rays or ultrasound guidance. Здесь представлена основная статистика, что мы делаем в нашем стационаре. Это 30 тысяч посещений пациентов ежегодно, 8 тысяч процедур под рентгеноконтролем, 2 тысячи процедур внутривенного лечения, 2 тысячи пациентов проходят через процедуру реабилитации, 150 пациентов мы выполняем стимуляцию спинного мозга, 75 пациентов проходят через процедуру имплантации. Мы выполняем 10 интратекальных имплантаций помпы и 2000 небольших процедур, также с или без рентгеноконтроля. So, as we said, epidural injection, Эпидуральные инъекции, facet injections, фасетные инъекции, nerve blocks, невральный блок, sympathetic cervical blocks, а также блок симпатического cervicального отдела, celiac ganglion blocks,
Блок celiac ganglion. This is like lumbar sympathetic block. Это как выполняется люмбальная симпатическая блокада. Cryoanalgesia, which is like basically freezing the nerves because that killed the axon but doesn't kill the neurolemma, and then the nerves can grow slowly back. Криоанальгезия, где, в общем-то, происходит повреждение на уровне аксона, но сохраняется возможность регенерации нервных волокон. Basically, it's a probe that has, like this is like about 14 gauge, and inside there is a 30 gauge needle. And when the gas is being pressure on a high pressure outside of this little needle into this big probe, then this is creating decrease in the temperature down to minus 20 degrees Celsius. Как проводится вот здесь представлена схематически процедура. Мы используем иглу 14 гейдж и отверстие 30 проб или отверстие 30 гейдж. Происходит нагнетение газа и понижение температуры до минус 20 градусов Цельсия. Radio frequency, where we can warm and the nerve up to 80 degrees, and by doing so kill the nerve. Во время проведения радиочастотной процедуры мы увеличиваем температуру до 80 градусов Цельсия, повреждая, так сказать, убивая нерв в данном случае. Or we using just like high pulses, which is the high pulses energy, where it doesn't warm the nerve more than 42 degrees Celsius, so there is no actual damage to the nerve, and by the high pulse is changing the setting of the DRG, of the dorsal root ganglion, and by doing so reducing the hypersensitization pain. Также мы можем использовать энергию, высокопульсовую энергию. При этом не происходит увеличение температуры больше, чем 40 градусов, но в данном случае мы достигаем необходимого эффекта. The places where we use radiofrequency ablation is, for example, in the facet nerves. We are burning the facet nerves, and by doing so, reducing the axial pain in the back, and especially in the lower back. Например, где мы работаем, на каком уровне? На уровне фасетки нерва, при этом снижая болевой синдром в спине. As we said, spinal cord stimulation, we percutaneously implant electrodes inside the spine, and by stimulating the actual spinal cord, we're reducing the traffic of pain from the periphery to the brain. Также мы используем перкутарная подкожная имплантация электродов. Происходит действие непосредственно на уровне спинного мозга, и мы таким образом снижаем трафик, снижаем стимулы, которые идут от головного мозга на периферию. And you can see here the electrodes under X-rays where it's situated inside the spine. This is only with 4 electrodes. Now we're using 16 electrode and 2 electrode of 16, which is giving us 32 electrodes that are 32 points of stimulation inside the spinal cord. Здесь представлены положения электродов, которые имплантированы подкожно. На данных снимках представлены только 4 электрода, но мы сейчас используем до 16 электродов и увеличиваем точки стимуляции до 32. And Dr. Tashlikov will expand on that because he's going to speak about cervical pain, then he will speak about specific stimulation and about ablation of facet nerves for pain that are in the cervical region and the occipital region. И доктор Ташников как раз будет говорить непосредственно об этой процедуре, о цервикальной боли, о абляции фасеточного нерва. We are introducing also intrathecal pumps. We're getting this mainly for patient with oncology, like end of life oncology patient. But we're doing so also for patients that have severe chronic pain for a long period of time that was not helped by other treatments.
Также мы используем имплантацию интратекальных насосов. В основном это используем и такую процедуру при лечении онкологических пациентов в терминальной стадии заболевания, но еще и лечим с помощью такого подхода пациентов, которые в длительное время страдают хронической болью без какого-либо успешного улучшения при применении других методов терапии. If it's a patient that have very low life expectancy, we are connecting them to a portacat, and through this portacat we injecting with an outside pump the medication into their intrathecal space. Также мы используем вот такую портовую систему катетеров для проведения для эпидурального и спинального введения анестетиков. And this is how it looks, like the portacats and the catheter that goes intrathecally. Вот как это выглядит. Это порт и непосредственно линия, проводник, который идет в интратекальное пространство. And this is like the small pump that allow us to give the medication through the portacat. Также происходит соединение вот с таким небольшим насосом, который дозирует поступление лекарственных препаратов. Patients that have longer expectation, we're using like a computerized pump. This pump can hold between 30 and 50 cc's of liquid, so we can use a high dose of morphine or some of the local anesthetic, and by doing so, allowing the patient to get like a system that is fully implanted in their body. Также мы используем вот такую систему у пациентов, у которых мы рассчитываем, что продолжительность жизни все-таки будет дольше. Используется до 30-50 цц жидкости. Мы вводим с помощью этой системы препараты морфина, а также местные анестетики. And here we can see how it's built inside. There is a chamber and turn, and it's basically pushes the medication into the intrathecal space. We can have 30 different protocols for this patient. For example, that he will get the morphine mainly at night and in the morning when he wakes up, and then during the day he would get less, so he would not be confused, or any other combination that we think is right for this patient. Как выглядит данная система? Вот здесь имеется определенный насос, резервуар препарата. С помощью насосной системы данный препарат поступает в интратекальное пространство. Существует до 30 различных протоколов применения лекарственных средств, которые мы используем. Например, пациенты получают утром и на ночь препараты морфина, а днем используются другие препараты для того, чтобы пациенты все-таки находились в состоянии, так сказать, не сна. The pump is not really here. It's just look at this preparation, but basically we're putting in the front of the abdominal under the skin and above the muscles, and in the side. So this is where we put the pump, and then we can with the needle introduce the needle in, and once a month or once every 3 months fill up the reservoir with medication. Это вот как выглядит, но, конечно, сама система, она имплантируется подкожно над мышечным слоем, непосредственно на передней брюшной стенке. Формируется резервуар медицинского определенного препарата, который мы применяем, и раз в месяц, раз в 3 месяца происходит возобновление, пополнение, скажем так, резервуара данного препарата, просто инъецируя через вот этот порт. Okay, so as a summary to that, you have to create a pain organization, and we already created that, and it should include everyone, not say, oh, we are like a pain only with doctors or only with neurosurgeon. No, get all the doctors, get other professions like nurses that are interested in pain, physiotherapists, psychologists, and create an organization that will include everyone. There is work for everyone. There is no reason to be secluding anyone from this organization. Резюмируя информацию, необходимо сказать, что можно создать эффективную организацию по борьбе с болью, но она должна включать практически каждого, всех представителей медицинских профессий, и докторов, и медсестер, психологов, психотерапевтов и так далее. Они должны работать вместе в командном стиле. Work on awareness, as we spoke before.
Необходимо, как мы уже говорили, работать по пропаганде данной информации. Act on the legislative level, trying to convince them to change because this is the most important thing. Работать на законодательном уровне, убедить наших законотворцев, скажем так, чтобы они изменили те существующие нормы, которые имеются в законе. Send physician for training. It's hard, like when people think that they can train themselves wherever they are currently. So send them to the US, to Israel, to wherever they can, having some pain fellowship, being exposed to the way people work and to learn procedure. And then after you do that and they come back, create your own pain specialty and start doing this here and training even more doctors. Необходимо посылать докторов для обучения вопросам лечения хронической боли в различные другие клиники, мировые клиники. Это Соединенные Штаты, Европа, Израиль, для того, чтобы они могли научиться тем протоколам ведения больных, тем подходам, которые существуют в других странах. А затем, когда они возвращаются или вернутся уже, необходимо создавать свою собственную обучающую программу по подготовки специалистов в данной сфере. So we hopefully leaving the city of pain. This is a real place in America that is called pain. So it's a you are in pain. Enjoy the rest of the journey. So thank you very much. И сейчас мы покидаем, так сказать, вот эту сферу боли. И вот там был представлен дорожный знак. Это реальное название места в Соединенных Штатах Америки. То есть вы покидаете зону боли, получите удовольствие. Наслаждайтесь своим путешествием. Вот. Thank you very much. Коллеги, будут ли вопросы по теме прошедшей? Я хотел бы немножко прокомментировать два слайда, потому что и слайды очень важны, а при переводе немножко поменялся смысл. Первый слайд был в самом начале. Как сформировать... I only want to make a small comment to two slides. Первый слайд о внесении пятого vital signs, пятого жизненного, так сказать, параметра, который считывают медсестры. Дело в чем? Смысл в том, что чиновнику ничего не надо менять. Для чиновников все замечательно, все работает. Пациенту нужна была операция, он прошел операцию. Больше ничего не надо. Все замечательно и все работает. Нужна статистика, которая доказывает, что проблема есть, проблема объективная, проблема существует. Как эту статистику создать? Законодательно пациент имеет право жить без боли. Окей? Значит, нам нужно объяснить общественности, на уровне общественности изначально, потому что проблема должна пройти снизу, на уровне общественности объяснить, что ничего подобного, проблема есть. Как это создать? Постоперационное ведение, acute pain, острое лечение боли – это самая благодатная система в данной ситуации. После операционном периоде каждому пациенту с различными промежутками времени, для каждого стационара это отдельно, каждая больница решает это для себя, раз в час, раз в полчаса, раз в 2 часа, раз в 3 часа. Подходит медсестра и снимает базовые жизненные показатели. Дыхание, пульс, давление и так далее. Добавляется к этому 5-й показатель. Все, что она должна сделать, эта медсестра, спросить пациента, болит или не болит от 0 до 10. Все. Через месяц появляется статистика, что пациент в постоперационном периоде есть визуальная шкала 7. Этого пациента надо лечить. Все, проблема создана. Эту статистику можно приносить в любое министерство и показывать, вот она проблема. Нужен департамент, который будет ей заниматься и будет это лечить. Вот о чем речь. Вот о чем была речь. И еще один слайд я хотел бы прокомментировать по поводу объема работ. Смысл в чем? Смысл в том, что когда уже мы, допустим, добились от министерства каких-то кодов, процедур, которые имеют определенную оплату, естественно, что коды обычного визита будут очень дешевые. Коды процедуры будут значительно дороже. Поэтому выгодно клинике заработать, и для этого выгодно делать процедуры. Но для этого нужно набрать определенный пул пациентов, а набирается он теми же самыми врачами. Поэтому врач, работающий в клинике, генерирует
3 рабочих дня клинических, 3 рабочих дня поликлинических. Он смотрит пациентов, допустим, 3 дня. В течение 3 дней он смотрит, там, допустим, 60 пациентов. Из этих 60 пациентов 20 придут на процедуры. И эти 20 пациентов формируют заработок клиники. Вот примерно так, то, что я хотел прокомментировать. Спасибо большое, коллеги. Есть ли еще вопросы? Давайте сделаем, не будем еще делать, пожалуйста, можно попросить микрофон. Луканевский Алексей, Ярославль, перинатальный центр, клиника лечения боли. Алексей. Клиника кабинет, да, лечения боли. From Yaroslavl, from the clinic of pain management. Кабинет лечения боли. Not clinic, but the surgery for pain management. Тут я из такого провинциального города, I'm from a remote city. Где в зачаточном состоянии проблема организации лечения боли. Where we have just in the very beginning the organizational problems of pain management. И с одной стороны стоит проблема непонимания, междисциплинарного непонимания коллег, как раз неврологов. Вопрос такой, нужно ли имплементировать какие-то протоколы лечения боли, чтобы одновременно и консолидировать всех специалистов, и регламентировать их сферу деятельности? Shall we implement some protocols of pain management so that to consolidate the efforts of all the specialists and to improve the legislation so that there will be legally binding? Yes, I do think that when you, if I understood the question right, I do think that when you go to the legislative, you have to come with a program. The legislation, the bodies will not do it for you. They don't understand anything about pain. They will accept what you tell them. So you have to say, I would like to have the right to treat patient. That means if you get to decide that every patient has the right to be treated for pain, then they have, in order to do that, they can have this kind of treatment, this kind of treatment, this kind of treatment. So you do have to have like some protocol or something that you offer the patient, and you have to present that to the legislative body that they will decide on something concrete. Because, as I said, you can guilty them in order to make the decision as far as like everyone needs to be treated for their pain, because that's a general. But really, they don't understand what does that mean, and that is something that you have to offer them. If was the question, because I'm not sure that I understood. Если я правильно понял, то, конечно, необходимо прежде всего создать определенную программу по лечению боли, так называемый протокол, и обозначая в этой программе, что любой пациент имеет право на лечение боли. И данный протокол, данную программу необходимо донести или представить законодательным органам, потому что до того момента, пока вы не скажете, не объясните им, что необходимо, они просто не поймут. Со стороны специалистов нужно ли регламентировать виды деятельности, то есть кто чем должен заниматься законодательно? То есть, допустим, неврологи, консервативная терапия, анестезиологи, инвазии, ну и, соответственно, хирурги, нейрохирурги, это операции. Shall we specify directly what each specialist, each expert shall do? For example, neurologists, they treat only conservatively. Anesthesiologists, they can go interventionally. Shall we put this legislatively, so to say? No, I completely disagree with that, because by doing that, this is the dividing compared to the unification. This is wrong. You should say everyone that deals with pain, did the fellowship, did a specialty, can do all those procedures. Of course, I don't feel that I can do implantation of electrodes in the brain, but yes, as an anesthesiologist, I can do spinal cord stimulators like invasive and place
IPG. Under the skin, IPG is the things that gives the energy to the electrode. So the algorithm says pain specialists can do all those procedures and not the opposite. Oh, this one do all the, because this is the situation now. Neurologists can give medication for headaches, and neurosurgeon can do rhizotomies. They already can do it. You don't need them like the legislative body to decide about that. You have to do the opposite. Try to unite everyone and give the power to the pain specialist. Я считаю, что нет. Если вот мы будем предписывать определенные какие-то процедуры выполнения каждому специалисту, мы только разделим этих специалистов. А необходимо, наоборот, объединить их, сделать так, чтобы специалист, например, невролог или, например, анестезиолог, они могли не только выполнять свою предписанную им работу, но также еще и выполнять такие процедуры, которые относятся к процедурам по лечению или управлению боли. Например, анестезиолог может проводить имплантацию электродов или выполнять стимуляцию спинного мозга. Или, например, имплантировать IPG. То есть это такую систему, которая называется стимулятор. Спасибо большое. Huge things. Everyone who wants to ask me, I will be outside. So.